하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 저희들 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за искупление наше, за наше упование, надежду на Царство Небесное. 또한 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 И 감사합니다. также благодарим, что сделал нас причастниками Церкви Твоей Божией, которая является телом Христовым. 이 악한 세상에서 여러 가지 시험과 죄에 넘어지지 아니하도록 저희들을 보존해 주시옵소서. Храни нас, Господь, и поддержи нас, чтобы в этом мире, во всяком сражении, да, чтобы мы всегда не были немощными, одерживали победу. 진리의 말씀을 따라 순종함으로써 매일매일의 삶 속에서 이겨나가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай нам, Господь, Твою благодать, чтобы ежедневно в жизни мы могли одерживать победу, чтобы мы всегда следовали за словом истины и жили. 특별히 이 나라가 평안한 가운데 저희가 주님의 복음과 주님의 영광을 위해서 살아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. И дай, Господь, мир, чтобы был всегда в этом мире, чтобы мы могли в этом мире как раз, находясь в этом мире, благовествовать Слово Твое Божие, изучать Твое Слово Божие. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. И благодарим, что в этот Господний день Ты собираешь нас в одном месте здесь. 저희의 마음을 열어서 주님의 말씀을 올바로 이해하도록 И 도와주시옵소서. помоги нам, Господь, открыть сердце свое, чтобы мы могли правильно уразуметь Слово Твое Божие. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 필요한 말씀이 생각나도록 도와주시옵소서. И помоги братьям и сестрам, которые не могут здесь находиться вместе с нами, чтобы они всегда могли помнить и вспоминать нужные для них слова. 흩어진 교회 가운데도 함께 하셔서 말씀을 공급해 주시옵소서. Также пребывай с церквями, находящимися в разных местах, наполняя их Словом Твоим Божьим. 오늘도 말씀과 교제를 통해서 새로운 마음과 새힘 얻도록 И 도와주시옵소서. сегодня через слово, слышание и также через общение дай нам обрести новую силу и обновить сердце свое. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И во имя искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. 아멘. 성경 누가복음 찾겠습니다. Давайте откроем Евангелие от Луки, 10 глава. 누가복음 10장 25절부터 37절까지입니다. С 25 по 37 стих будем читать, 10 главу от Луки, страница 77. 누가복음 10장 25절입니다. Итак, от Луки, 10 глава, с 25 стиха читаем по 37. 같이 읽겠습니다. Вместе все читаем голос. «И вот один законник встал, искушая его, сказал: „Учитель, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?“ Он же сказал ему: „В законе что написано, как читаешь?“ Он сказал в ответ: „Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всею душою твоею, и всею крепостью твоею, и всем разумением твоим, и ближнего твоего, как самого себя“. Иисус сказал ему: „Правильно ты отвечал, так поступай, и будешь жить“. Но он, желая оправдать себя, сказал Иисусу: „А кто мой ближний?“ На это сказал Иисус: „Некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам, которые сняли с него одежду, изранили его и ушли, оставив его едва живым. По случаю один священник шел той дорогой и, увидев его, прошел мимо. Также левит, быв на том месте, подошел, посмотрел и прошел мимо. Самарянин же некто, проезжая, нашел на него и, увидев его, жалился. И, подойдя, перевязал ему раны, возливая масло и вино, и, посадив его на своего осла, привез его в гостиницу и позаботился о нем. А на другой день, отъезжая, вынул 2 динария, дал содержателю гостиницы и сказал ему: „Позаботься о нем, и если издержишь что более, я, когда возвращусь, отдам тебе“. Кто из этих 3 думаешь, что ты был ближний попавшемуся разбойникам? Он сказал, оказавший ему милость. Тогда Иисус сказал ему: „Иди, и ты поступай так же“. 성경에서 잘못 이해하고 있는 본문 중에 하나입니다. Вот эта данная притча, она относится к одним из тех текстов, да, которые иногда часто неправильно понимают. 그 요한복음 13장에서 예수님이 제자들의 발을 씻겨 주셨잖아요. Вот помните, как в Евангелии 13 главе описывается, как Иисус умывал ноги ученикам? 그러니까 지금도 사람들의 발을 씻겨주는 일을 계속하고 있는 사람들이 있어요. И поэтому есть такие церкви, где до сих пор, да, вот без конца умывают ноги там своим собратьям и сестрам.
피상적으로 성경을 이해하기 때문에 그렇습니다. Это происходит от того, потому что люди как-то поверхностно понимают Библию. 그것이 교제에 대한 이야기라는 본질적인 의미를 파악하지 못하고 있는 거예요. Это означает, что они не могут понять вот существенно, да, вот это смысл, что речь идет как раз об общении. 그래서 거듭난 자들의 교제에 대한 얘기거든요. Ведь речь 그게. идет об общении рожденных свыше людей. 자, 여기 이 본문은 보통 많은 사람들이 그렇게 이해합니다. Но вот этот как раз отрывок, многие люди вот так понимают. 아, 이 선한 사마리아인처럼 선하게 살라고 하시는 말씀이구나. А эта притча обращена к тому, что говорится о том в этой притче, чтобы люди, как этот самаряне, жили, совершая добрые дела. 그래서 너무나 빠르고 쉽게 이것이 착한 일을 하라고 우리에게 권면하시는 거라고 결론을 내려버립니다. То есть очень быстро, да, очень легко они так выносят такое заключение, что притча говорит о том, что надо нам совершать добрые дела. 그래서 이게 성경을 오독 잘못 읽은 거예요. То есть это, получается, люди неправильно читают Библию. 그래서 우리가 성경 본문을 읽을 때마다 이 본문에서 하나님이 말씀하시고자 하는 바가 무엇인가를 정확하게 파악하는 게 필요합니다. Поэтому очень важно для нас, да, четко понять, да, или охватить для себя смысл, да, вот что же Господь Бог хочет сказать нам через этот отрывок. 자, 어떤 율법사가 예수님을 시험했어요. Итак, некоторый законник решил искусить, да, то есть как бы испытать Иисуса, 내가 무엇을 하여야 영생을 얻으리까? который сказал, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную. 이 질문 속에 본문의 핵심이 무엇인지 나와 있어요. То есть мы в этом вопросе узнаем вот суть вот этого основного текста. 자, 내가 무엇을 하여야 영생을 얻으리까 그랬으니까 Когда он сказал, что мне делать, чтобы унаследовать жизнь вечную, 이 사람과의 대화 가운데 사마리아인의 비유를 해주셨단 и 말이에요. вот общаясь с этим человеком, Иисус в итоге приводит притчу о самарянине добром. 그러면 이 비유는 무엇에 대한 말이겠습니까? Тогда эта притча о чем говорит? 사람이 어떻게 영생을 얻는가에 대한 말이에요. Ведь она же говорит о том, как человек может унаследовать жизнь вечную. 그런데 이 의미는 사라져버리고 Но вот это значение почему-то исчезает. 이렇게 선하게 살아야 된다로 바뀌어버리는 거예요. То есть все это поменяли, что якобы человек должен жить, совершая добрые дела. 이 첫 번째 질문에 이 본문, 이 비유의 핵심이 들어있는 И поэтому 거예요. в этом первом вопросе есть как раз или включена вот суть вот этой всей притчи. 어떻게 영생을 얻는가 하는 비유예요, 이게. Это притча о том, как унаследовать жизнь вечную. 이해되셨죠? Вы поняли, да? 자, 어렵지 않아요. Это не сложно. 그런데 읽어 나가면서 이 질문 잊어버려요. И вот когда читают даже, почему-то этот вопрос, об этом вопросе забывают. 그리고 사마리아인이 착하게 행동했어 이것만 남아버리는 И 거예요. остается только то, вот, что, дескать, самарянин совершил доброе дело. 오독 잘못 읽은 Это неправильное 겁니다. чтение было, значит. 자, 이 사람은 무엇을 행함으로써 영생을 얻는다고 생각하고 있습니다. То есть этот законник считал, что надо что-то делать, чтобы унаследовать жизнь вечную. 한 так? 걸음 더 나아가서 자신은 그렇게 할 수 있다고 생각해요. И идя вперед, еще шагнув дальше, он говорит, что сам он может это сделать. 율법이 우리에게 말하는 것은 Но ведь закон говорит нам, 율법을 행하라 그리하면 살리라 한마디로 이렇게 됩니다. вот одним словом, если сказать, закон говорит, да, живи по закону и будешь жив. 자, 이 질문을 한 사람은 И вот задающий этот вопрос, 자기가 하나님을 사랑하고 이웃을 사랑할 수 있다고 생각하는 사람이에요. он думает, или он считает, что он может любить Бога и может любить ближних, возлюбить. Да? 자신이 누구인지 사람이 누구인지 올바로 이해하지 못하고 있어요. То есть мы видим, что то есть он не может понять, да, что из себя представляет человек и вообще кто он сам. 그래서 사람이 누구인지 이 질문을 한 사람이 누구인지 예수님이 밝히기 위해서 사마리아인의 비유를 하신 겁니다. И чтобы четко объяснить этому человеку, что ты из себя представляешь, вообще, что такой человек, Иисус приводит эту притчу о добром 이 самарянине. 비유를 통해서 질문한 이 율법사가 어떤 사람인가를 보여주신 거예요. Чтобы вот показать этому человеку, который задал этот вопрос через эту притчу, что он из себя представляет. 결론부터 То 말씀드리면 есть, забегая вперед, если сказать, 예수님께서는 질문을 한 이 사람이 바로 강도를 만나서 거반 죽게 된 사람이라고 말하고 있는 겁니다. Иисус говорит как раз через эту притчу, что ты, вот этот человек, который задаешь вопрос, и есть тот, попавшийся разбойником, который едва остался жив. 네가 먼저 주님을 만나야 될 사람이다 이렇게 말하고 То 있는 есть он 거예요. говорит, что ты как раз должен сначала встретиться с Господом, 그 다음에 а потом
먼저 주님을 만난 다음에 После того, как ты сначала встречаешься с Господом, 너도 선한 사마리아인처럼 다른 사람을 비로소 도와줄 수 있는 것이다 그 и только 말이거든요. тогда впервые ты, как этот добрый самарянин, можешь помогать другим 자, людям. 그런데 무엇을 돕는다는 거예요? 무엇을? Но в чем помочь? Что, 영생을 얻도록 도울 수 있다 그 что ты 말이에요. можешь помочь другому получить жизнь вечную. 착한 일을 할 수 있다가 아니라 영생을 얻도록 도울 수 있다는 Не, 얘기예요. не помочь в том, что ты можешь совершать добрые дела, а чтобы помочь для обретения жизни вечной, чтобы другой человек. 이것이 주님이 비유를 말씀하신 이유입니다. Вот для чего Иисус приводит эту притчу. 그래서 본문을 좀 더 우리가 주의 깊게 살펴보면서 То есть глубоко как бы вникая в суть этого текста, 이 비유를 말씀하신 주님의 뜻이 무엇인지 한번 생각해 보겠습니다. мы поразмышляем, да, что же, какой же Иисус, какой смысл Иисус вкладывал в эту притчу. 자, 30절에 В 보면은 30 стихе 어떤 사람이 예루살렘에서 여리고로 내려가다가 некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон, написано. 지리적으로 예루살렘이 위쪽에 있고 여리고가 아래쪽에 있습니다. То есть, если географически посмотреть, Иерусалим находится где-то сверху, а Иерихон внизу. 예루살렘은 하나님의 도성이에요. То есть Иерусалим – это Божий город, 여리고는 죄악의 도성입니다. а Иерихон олицетворяет это город злых людей, нечестивых. 그래서 어떤 사람이 город зла. 예루살렘에서 여리고로 내려갔다는 것은 И то, что написано, что некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон, 사람이 타락의 길을 걸어갔다. 죄인의 모습을 이렇게 설명을 한 거예요. то есть здесь объясняется вот этот облик грешного человека, да, что человек шел по пути к падению своему. 사람은 아담 이래로 타락했어요. Вот человек же пал из-за Адама. 하나님을 멀리 떠나서 내려가는 길을 걸어가고 있는 인생이다 그 То 말이거든요. есть здесь имеется в виду, что человеческая жизнь это такая, когда человек отошел от Бога, и теперь его жизнь идет все вниз и вниз к падению. 그리고 인생은 내려가는 힘은 있어도 올라가는 힘이 없습니다. И наша человеческая жизнь такая, что у нас есть силы, да, вот это, как бы спускаться, но подниматься этой силы нет. 그래서 주님이 하나님이 간섭하지 않으시면 Если Господь, да, то есть сам Бог, не вмешается, 모든 인생은 태어날 때부터 тогда- 인생을 살아가는데 점점 더 아래의 길로 죄악의 길로 나아가게 돼 있어요. вся наша жизнь человеческая от рождения идет по пути греха, да, все вниз и вниз. 자, 그래서 기록한 바 의인은 없나니 하나도 없다. 로마서 3장에 그렇게 돼 И 있죠. к Римлянам 3 главе написано, да, что нет ни одного праведного, нет ни одного праведного. 그리고 파멸과 고생이 그 길에 있다 И 그랬어요. написано, что пагуба, да, и вот эти вот скорби его ожидают. 그리고 평강의 길을 사람은 전혀 알지 못한다 이렇게 돼 있습니다. И человек абсолютно не знает, что такое путь мира. 죄인이기 때문에 그런 거예요. Почему? Потому что человек грешник. 그래서 지혜로운 사람은 Поэтому мудрый человек, 영생을 얻기 위해서 위로 올라가는 거예요. чтобы обрести жизнь вечную, должен восходить, подниматься вверх. 그렇게 아래로 내려가는 길에서 벗어날 수가 있습니다. Вот только таким образом он может отойти от пути, ведущей вниз. 본문 잡아두시고 Оставьте здесь закладку. 잠언 15장 24절입니다. Открываем притчу, 15 глава, 24 стих. Притча, 잠언 15장 24절. 25-14. Страница 660, 25 глава, 24절입니다. ой, 같이 извините, 읽어보겠습니다. 15 глава, 24, читаем. «Путь жизни мудрого вверх, чтобы уклониться от преисподней внизу». 자, 지혜로운 자는 위로 향한 생명길로 말미암는다 그랬잖아요. Написано, что путь жизни мудрого – это вверх. 위로 올라가야 사는 거예요. То есть ты будешь жить, когда будешь подниматься вверх. 하늘을 바라보고 하나님을 추구하고 살아야 영생 얻는 거예요. То есть он должен взирать на Господа, да, стремиться к Господу, и тогда будет иметь жизнь 그 вечную. 길을 걸어갈 때 아래에 있는 음부를 떠나게 된다. 지옥에서 빠져나올 수 있다 그 То есть 말이잖아요. имеется в виду, когда ты пойдешь по этому пути, вот тогда ты уклонишься от преисподней, тогда освободишься от этого ада. 그런데 이 비유에서 어떤 사람은 지금 내려가고 있는 길을 가고 있는 거예요. Но по этой притче видим, что некий человек как раз идет по пути, ведущий вниз. 그래서 Да? 내려가면은 만나게 되는 존재가 있지요. И когда спускаешься вниз, ты обязательно встречаешься с кем-то. 본문 30절에 보면은 30 стихе основного текста у нас. 예루살렘에서 여리고로 내려가다가 강도를 만났다 이렇게 돼 있어요. Написано, что этот человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойником.
하나님 등지고 타락의 길을 걸으면은 강도 만나게 돼 있어요. То есть, когда 강도들. человек отворачивается от Бога, да, живет без Него, он может встретиться с разбойником. 자, 강도는 사탄의 그림자라고 할 수 있어요. 첫 И можем 번째, сказать первое, что разбойник – это прообраз сатаны, 사탄은 모든 사람들의 원수예요. потому что сатана является врагом для всех людей. 인생에서 좋은 것들을 다 빼앗아 가버리는 존재다 그 말이에요. Это такое существо, которое самое лучшее из нашей жизни все забирает. 그리고 조금만 틈이 생기면은 И как 갑자기 공격해 들어오는 거예요. Появляется место какое-то, да, или щель, он тут же может внезапно 그 напасть. 사람이 가지고 있는 좋은 생각조차도 뺏어가 버려요. Может даже забрать вот хорошие мысли, которые есть у человека. 그래서 베드로 사도가 우리에게 권면하잖아요. И поэтому Петра, там Петр советует нам: 근신하라 깨어라. трезвитесь и бодритесь. 너희 대적 마귀가 우는 사자와 같이 두루 삼킬 자를 찾는다고 Потому что 얘기했습니다. противник ваш дьявол доходит, да, как рыкающий лев, кого бы поглотить. 아담 이래로 지금까지 마귀는 Вот от 사탄은 Адама 삼킬 자를 두루 다니면서 찾고 있는 до 거예요. сих пор этот сатана, дьявол ищет, кого бы поглотить. Он ходит и ищет. 그 다음에 또 한 가지 이 강도는 죄의 그림자이기도 합니다. Также этот разбойник, это является прообразом греха. 사람은 죄라는 강도를 만나가지고 결국 모든 것을 빼앗기는 거예요. Вот человек встречается, да, под видом разбойника с грехом и в итоге все теряет. 죄는 도둑과 같아서 Потому что грех похож на вора. 하나님이 우리에게 주시는 모든 좋은 것들을 하나씩 뺐다가 마침내 다 빼앗아가 버리는 거예요. Все, что дает нам Бог хорошее, благое, этот вор все крадет, в итоге мы остаемся без ничего. 이 사람이 내려가다가 강도를 만난 거예요. То есть этот человек шел вниз, да, и попался 이 разбойником. 강도가 이 사람의 옷을 다 벗겼어요. Эти разбойники сняли с него всю одежду. 그리고 때려가지고 거의 Да. 죽게 만들었잖아요. И изранили, то есть избили его, да, что и оставили его едва 그리고 живым. 버리고 갔다고 되어 И 있습니다. бросили его, ушли. 자, 인생이 아주 부끄럽게 됐어요. И теперь его жизнь стала действительно постыдной. 옷을 다 Представьте, 벗겨버렸으니까 얼마나 부끄러운 оказаться 상태입니까? нагим, да, без всякой одежды, это же стыдное такое 그 다음에 положение. 맞아서 거의 죽게 되었다. И когда его изранили, он едва остался живым. 상처투성이인 인생인 То есть 거예요. это жизнь полна всяких ран. 이 세상에 태어난 모든 사람들 돌아보면 상처뿐인 거예요, То есть 인생이. если посмотреть на жизнь всех людей, живущих в этом мире, да, то есть у них жизнь полна ран всяких, обид. 강도에게 맞아가지고 거의 죽게 되었다 То есть 그랬잖아요. он попался разбойникам, да, и еле-еле он остался жив, они его 우리는 избили. 세상 살다가 무언가에 얻어 터진 거예요. То есть мы тоже, когда живем в этом мире вечно, что-то на нас нападает. 상처난 Да? 인생입니다. То есть 상처난 в 인생. этой жизни у нас одни раны, обиды. 이사야 성경 1장 보시면은 Давайте посмотрим Исаия, 1 глава. 이사야 성경 1장 4절에서 6절입니다. Исаия, 1 глава, с 4 по 6 стихи, страница 680. Исаия, 1 глава, с 4 по 6 стихи. «Увы, народ грешный, народ обремененный беззакониями, племя злодеев, сыны погибельные, оставили Господа, презрели святого Израилева, повернулись назад. Во что вас бить еще, продолжающее свое упорство? Вся голова в язвах, и все сердце исчахло. От подошвы ноги до темени головы нет у него здорового места. Язвы, пятна, гноящиеся раны, неочищенные, не обвязанные и не смягченные елеем». 온 머리가 병들었다. То есть вся голова у него изранена. 현대인들 보세요. Вот посмотрите на современных людей. 인터넷이 쏟아내는 온갖 이야기들로 가득 차 있어요. То есть у нас голова вся забита, да, всякими сообщениями, информацией, которую выдает нам интернет. 우리가 인생을 사는데 필요한 것들은 그 중에 아주 적은 부분이에요. На самом деле, то, что нужно из этой информации для нашей жизни, это лишь маленькая только часть. 우리는 과잉 정보 시대에 살아가는 거예요. 정보가 Мы живем 지나쳐요. в век вот этой чрезмерной информации, потока информации, 그래서 да? 그것을 잘 분별할 수 있는 지혜가 И 필요합니다. поэтому требуется нам мудрость, чтобы могли мы хорошо тут различать. 온갖 거짓이 가득하기 때문에 Потому что 그래요. там всего полно всякой лжи. 그리고 잘못된 대로 우리를 이끌어가는 것들이 인터넷에 많이 있는 И в 거예요. интернете много чего того, что ведет нас вообще по неправильному пути. 그래서 머리가 병들어 있어요. То есть, 현대인들은 사실은. получается, у современных людей на самом деле голова в язвах. 그다음에 온 마음이 피곤하다. И когда человек
человек устал полностью 머릿속이 душой. 복잡한데 마음이 왜 안 피곤하겠어요? Если в голове там хаос, естественно, душа будет уставать. 인생 자체가 사실은 피곤하거든요. Поэтому вообще наша человеческая жизнь, она 그래서 дает нам 여기 усталость. 발바닥부터 устаем. 머리까지 성한 곳이 하나도 없다 그랬어요. И поэтому написано, что от подошвы ноги до темени, да, у него нет здорового места. 우상 숭배에 빠진 이스라엘 백성들이 이와 같은 То 모습인데 есть как раз вот такой облик имели израильтяне, падшие вот это 우리 시대의 идолопоклонство. 사람들도 То 마찬가지예요. есть в наше время люди то же самое. 성한 곳이 한 군데도 없는 거예요. То есть нет ни одного здорового места у нас. 인생이요 상하고 터져 있는 거예요. То есть получается жизнь наша, да, 그리고 또 새로 맞은 흔적뿐이에요. она вся изранена, все у нас разбито и опять получаем. 근데 그것보다 더 불쌍한 것은 Но более чем это есть 그것을 жалко, 짜면서 싸매면서 기름으로 유하게 함을 얻지 못했다. что вот эти язы, пятна, гноящиеся, они не очищены, не обвязаны и не смягчены елеем. 이런 인생의 상처를 치유받지 못했다 그 То есть 말이에요. получается, у нас такие вот эти раны есть житейские, но они не излеченные. 동시에 스스로 치료할 능력도 И 없다 그 в то же время у 말이거든요. нас нет вот этой силы, способности самим лечить. Так? 강도 만나서 두들겨 맞고 거의 죽게 된 인생이다 그 То 말이에요. есть у нас такая жизнь, как будто мы попались разбойникам, они нас изранили, и мы остались едва живы. 죽은 게 아니고 거의 Да? 죽었다죠. Мы не умерли, но едва живые. Едва. 스스로 구원할 수 없는 То есть- 무능한 무력한 인생입니다. То есть мы такие неспособные, у нас нет силы, да, спасти самих себя. Вот кто мы. 죄에서 스스로 벗어날 길이 У 없어요. нас нет пути, как можно самим освободиться от греха. 반드시 도움을 받아야만 살 수 있는 인생의 모습입니다. Это облик человеческой жизни, да, который непременно нуждается в помощи от кого-то. 하나님을 믿는다고 하는 사람들 중에서도 Вот среди даже верующих людей, которые говорят, что они веруют в Бога, 자신의 무능력을 알지 못하는 사람들이 적지 않아요. немало людей, которые не осознают, что они на самом деле немощны. 자기가 무언가를 할 수 있다고 자꾸 생각하는 거예요. Они все время думают, что они что-то могут сделать от себя. 예수님을 시험한 이 И 율법사는 вот этот законник, который искушал Иисуса, 뭘 모르고 있는 거예요. о чем он не ведал? 자기가 강도를 만나서 두들겨 맞고 거의 죽게 된 인생이라는 걸 모르고 있는 Он не 거예요. понимает, что у него жизнь как раз подобна вот этому человеку, попавшемуся 그러니까 разбойникам, да? 어떻게 하여야 영생을 얻으리까? И поэтому 무엇을 하여야? он задает вот этот вопрос, что нужно делать, чтобы унаследовать жизнь вечную. 사람에 대해서 철저하게 잘못 알고 있는 То есть 겁니다. абсолютно не понимает от сути человека. 자신은 무엇인가 선한 일을 할 수 있다고 지금 생각하고 있는 Ведь он 거잖아요. же сейчас думает, что он может что-то сделать сам, да? 이 생각을 버리지 않으면 결단코 구원받지 И 못합니다. пока он не оставит эти мысли, он никогда не сможет получить жизнь вечную. 왜 우리가 구원을 받아야 되느냐? А почему мы должны получить спасение? 아주 간단해요. А очень просто. 물에 빠졌어요. Вот человек утопает в воде, 헤엄치지 못해요. он не умеет плавать. 그러면 스스로 못 빠져나오는 거예요. Тогда, естественно, сам не может выплыть, да? 밖에서 다른 사람들이 도와줘야 되는 Нужно, 거잖아요. чтобы кто-то на берегу помог ему, да? с берега. 우리가 왜 구원 받아야 되느냐? И вот почему мы должны получить спасение? 우리는 Для чего? 죄인으로서 자기를 스스로 구원할 수 없기 때문이에요. Потому что мы грешники, мы не можем сами себя спасти. 그래서 스스로 구원할 수 없다는 자신의 무능력함을 깨달아야만 비로소 구원의 길이 열리는 Но 겁니다. только тогда, когда мы осознаем, что мы немощны, мы не можем сами себя спасти, вот тогда впервые открывается вот этот путь для спасения. 그런데 교회 안에 이 율법사 같은 사람이 너무 많은 거예요. Но дело в том, что в церкви очень много таких людей, подобных этому 자기 законнику. 스스로 무언가 선한 일을 자꾸 하려고 해요. Они сами пытаются что-то сами сделать, какое-то доброе дело совершить. 그것 때문에 구원을 못 받는 Вот 거예요. из-за этого не могут получить спасение. 그리고 강도들이 때려가지고 거의 죽게 됐는데 버리고 가버렸잖아요. Вот эти разбойники так избили, что он остался едва живым, да еще его оставили, бросили его. 우리는 하나님께로부터 잃어진 영혼입니다. То есть мы, получается, мы как потерянные души, да, от Богом потерянные были 참으로 когда-то. 비참한 모습의 인생인 Ну, 거예요. действительно, наша жизнь была очень жалкой такой, 실제 우리 삶 несчастной. 속에서도 И на самом деле даже в нашей жизни 어떤 사람은 자기의 가장 친한 친구에게 버림받기도 해요. бывает так, что они бывают оставлены или преданы вот этим самым близким другом своим. 어떤 사람은 남편에게 버림받기도 하고 아내에게 버림받기도 해요, 실제로. Бывают такие жены оставлены мужьями или мужья оставленными женами, это реально бывает. 어떤 да. 사람은 자식에게도 버림받기도 А 하잖아요. бывают такие моменты, что даже дети бросают родителей. 우리는 하나님께로 이뤄졌을 뿐만 아니라 사람들에게도 버림받은 인생일 수 있습니다. То есть мы можем быть брошены не только Богом, да, но и даже люди могут нас бросить. 그래서 성경은 말합니다. И поэтому Библия говорит, 내가 무엇을 하여야 영생을 얻으리까?
что мне нужно делать, чтобы унаследовать жизнь вечную? 이렇게 질문한 사람이 바로 강도를 만난 사람이고 Что человек, задающий вот такой вопрос, это и есть человек, попавшийся разбойником, 두들겨 맞아서 거반 죽게 돼가지고 버리운 자다 그 которого 말이에요. так изранили и ушли, оставив его едва живым. 이대로 놔두면은 И если вот в таком состоянии оставить, 죽음을 건너가고 он перейдет за черту смерти, 지옥에 버려질 인생이다 그 да, 말이에요. и жизнь его будет полностью, его жизнь потерпит крах, когда он окажется в аду. 그런데 이 죽게 된 사람 곁을 제사장과 레위인이 지나갔어요. Но вот мимо этого человека, который едва живой, проходит мимо левит и священник. 거반 죽게 되었지만은 아직은 호흡이 붙어 있잖아요. Вот смотрите, он едва живой, но еще же он же дышит, дыхание-то 이 есть. 사람이 원하는 거는 단 한 Да? 가지일 И 거예요. у этого человека, попавшего разбойником, одно только желание. 제사장과 Да? 레위인으로부터 чтобы 도움 этот- 받기를 간절히 원했을 Он искренне 거예요. желал, чтобы этот левит, этот священник помогли ему хоть как-то. 그런데 제사장도 그를 피해 갔습니다. Но священник оставил его, ушел, прошел мимо. 레위인도 그를 보고 피해서 지나갔습니다. Также левит подошел, посмотрел, прошел мимо. 죽어가는 이 사람이 얼마나 낙심했을까요? Насколько этот человек умирающий пал духом, 성경은 разочаровался. 제사장이 레위인이 왜 피해 갔다고 말하지 않아요. Вот Библия не говорит, почему вот этот священник и левит прошли мимо. 근데 Но 율법에 в законе 시체를 만지면 написано, 부정하다고 돼 что не 있잖아요. надо касаться мертвого тела, иначе ты будешь нечист. 그것이 한 가지 이유일 수도 Может 있어요. быть, по этой причине они не подошли. 그런데 중요한 거는 Но важно, 지나갔다는 거예요. что они 지나갔다는 прошли 거. мимо прошли. 가장 중요한 것이 생명인데 사실은 Ведь на самом деле самым важным является жизнь человеческая. Да? 최소한 살아있는지 확인이라도 했어야 Хотя бы 되는데 минимум подошли, проверили, живой он или 이 нет. 사람의 형편을 생각하지 않고 그들은 지나가 버리고 То 말았던 есть они не 겁니다. думали о ситуации этого человека, да, они просто посмотрели, прошли мимо. 우리 인생 앞에 수많은 종교가 펼쳐지고 지나가고 있습니다. Посмотрите, в нашей жизни, да, мы видим, сколько вот этих религий, мировых религий, да, и они проходят мимо нас. 우리 가까이에 Вот вблизи нас 이슬람도 있고, есть мусульманство, 힌두교도 있고, индуизм, 그리고 불교도 있고, буддизм 유교도 есть, 있고, есть 그 конфуцианство. 밖에 수많은 종교가 우리 인생 앞을 지나가는 То есть 겁니다. помимо этого, да, столько много всяких религий, да, проходит мимо нас в этой жизни. 근데 왜 제가 지나간다고 Но 말할까요? почему я говорю, что они проходят мимо? 그런데 지나가는데 그 어떤 종교도 우리의 영혼을 구원하지 못하는 거예요. То есть я хочу 제사장과 레위인인 сказать, 겁니다. что они проходят мимо, они играют роль вот этого священника или левита, да, они не могут оказать на нас никакое влияние, не могут спасти наши души. 기독교 안에서도 마찬가지예요. А то же самое происходит ведь внутри христианства. 수많은 종파와 수많은 교단이 우리 앞에 지나갑니다. Сколько конфессий, сколько деноминаций проходит мимо 그런데 нас. 그 많은 교단도 우리를 구원하지 Но 못해요. вот эти даже множество деноминаций не могут спасти нас. 윤리와 도덕도 지나가고 Проходит мимо нас и этика, и мораль. 어떤 철학과 사상도 우리 인생 앞에 지나갑니다. Перед нашей жизнью проходят какие-то идеи, идеологии, 그런데 философии. 이 모든 것이 우리 인생의 문제를 전혀 풀어주지 못해요. Но эти все, да, религии, то есть всякие идеи, они не могут решить главнейшие вопросы нашей жизни. 오히려 우리의 머릿속을 훨씬 더 복잡하게 만들어 Наоборот, 놓습니다. усложняет нашу жизнь, нашу голову. 그리고 몹시 유감스럽지만 И очень-очень жаль. 그 중에 우리에게 가까이 다가오는 사람들도 있는데 Вот среди нас есть те, которые близко вроде к нам подходят, 심상하게 고쳐주는 거예요. но 심상하게. очень так как-то обычно вот таким образом пытаются излечить нас. 대충 고쳐주는 사람도 있고 대충 고치는 단체도 있다 그 То есть 말이에요. я хочу сказать, что есть те, люди, которые небрежно пытаются вылечить, и есть такие организации тоже, которые небрежно, абы как хотят 이 вылечить нас. 사람들이 누굴까요? А кто же эти люди на самом 거짓된 деле? 종교인들인 게 Это 거짓된 종교인들. лжерелигиозные люди. 이스라엘 때도 그랬어요. Это было во время Израиля. 이스라엘에 тогда. 이런저런 큰 문제가 있으면 Если в Израиле какие-то возникали большие проблемы, 근본적인 문제가 무엇인지 분명하게 지적하고 돌이키도록 하고 нужно было четко указать, в основе, какова основная причина вот этой проблемы, чтобы люди могли раскаяться, обратиться к Богу. 하나님께로 향하는 올바른 길을 말해야 И 되는데 нужно говорить о правильном пути, ведущий к Богу, 오히려 위로하는 거예요. а наоборот утешают. 괜찮다. Что ничего, мол, 문제 없다. без проблем, 조금 지나면 괜찮아질 거야. пройдет немного, все будет хорошо. 이렇게 고쳐주는 사람도 있다 그 То есть я 말이에요. хочу сказать, что вот таким образом пытаются лечить. 그때만 그랬겠어요? Но как вы думаете, это было только в то 그때 время? 그랬다면 지금은 더하다 그 Я 말이에요. хочу сказать, что если тогда это было, то сейчас тем более.
자, 에레미야 성경 8장 찾아보시죠. Иеремия, 8 глава. 8장 11절. 8 глава, 11 стих. Книга пророка Иеремии, страница 745. 8장 11절입니다. 8 глава, 11 стих. «И врачуют рану дочери народа моего легкомысленно, говоря, мир, мир, а мира нет». 자, 보세요. 실로에 가가지고 내 이름을 둔쳐서 실로라고 했습니다. 12절입니다. 미안합니다. Извините, 12 잠깐만요. стих. 11절입니다. Подождите. 자, 내 이름으로 일컬음을 받는 이 집이 너희 눈에는 도적의 구렬로 보이느냐 그랬어요. 에레미야 성경 죄송합니다. Так, 제가 잘못 подождите, я 찾았습니다. неправильно сказал вам. 8장 11절입니다. 8 глава, 11 стих. 근데 그 파평돼서 얘기 나온대? 예, 아니요. 제가 잘못 말했어요. 잘못 7장을 읽었어요, 제가. 아. 8장 11절이 맞습니다. 맞아요? 예. Правильно, 8 глава мы прочитали правильно, 11 стих. Про мир, мир. 선지자들이 Вот эти вот пророки, 제사장까지 작은 자부터 제사장까지 значит, 전부 다 включая всяких вот священников, 다 начиная. 거짓으로 행한다 그랬어요. То есть они поступают как бы лже, да, 내 백성의 легкомысленно. 상처를 심상히 고쳐주면서 평강하다 그러는데 평강이 없다 그 말이에요. Вот они легкомысленно врачуют рану дочери народа своей и говорят мир, мир, а мира-то нет. 20절입니다. И 20 стих. Прошла жатва, кончилось лето, а мы не спасены. 자, 평강하다 했는데 결국은 추수 때 다 지나가 버리고 나니까 구원받을 길이 없어져 버린 거예요. Говорили мир, мир, да, прошла жатва, кончилось лето, а никто не спасен. 자, 복음 빼버리면은요. Вот когда исключают Евангелие, благую 사람들이 весть, 할 수 있는 종교인들이 할 수 있는 말은 평화밖에 없어요. вот что могут делать люди, в данном случае религиозные люди, да? Только мир, мир и все. 그러니까 교황도 평화하자고 얘기해요. И 교황도. поэтому Папа Римский призывает к миру тоже. 복음 빼버리면은 평화 이외에는 달리 할 말이 То есть, 없습니다. когда нет Евангелия, остается только говорить о мире и 근데 все. 추수할 때가 지나가 버렸어요. Но вот прошло время жатвы, прошло оно уже. 이스라엘은 여름이 추수 때거든요. А Израиль как раз летом, у них бывает 근데 жатва. 백성들이 그 상처를 전혀 치유를 못 Но 받았잖아요. получается, что народ, значит, израильский не был уврачен, то есть 추수 때가 никто не 지나가고 여름이 вылечил. 끝나가는데 우리는 구원을 못 받은 거예요. Получается, прошло жатва, 얼마나 прошла 불행합니까? жатва, кончилось лето, а мы, говорит, не спасены. Это же несчастье. 그동안에 무슨 얘기 들은 거예요? То есть до сих пор что они слышали? 달콤한 얘기 들은 거예요. 달콤한 Сладкие 얘기. слова только слышали от этих 평강하다, пророков. 별일 없을 것이다. 하나님이 도와주실 것이다. Что мир, мир, ничего не будет, все нормально, Бог поможет. 우리 시대도 И в 마찬가지잖아요. наше время ведь то же самое. 교회 다니면 하나님의 Да. 은혜가 Ты 가득 ходи 차게 в 될 церковь, 것이다. 은혜. и ты столько Божьей благодати будешь получать. 교회 다니면 하나님이 축복해 주실 것이다. 무슨 축복? Ходи в 육신적인 축복 церковь. 해줄 거라는 Бог будет 거예요. благословлять тебя. А в каком смысле 사업도 благословлять? 잘 될 것이고 Плод твой благословлять. 더군다나 И 목사님이 бизнес, 안수 기도해 주면 얼마나 사업이 잘 되겠느냐고. и бизнес будет процветать. Тем более еще пастор возложит руку, помолится, но бизнес будет просто расцветить. 목사가 안수 기도해서 잘 될 것 같으면 자기 머리 위에다 안수하면 되잖아요. 자기가 잘 돼야 되니까. Если пастор считает, что если он будет рукополагать, да, и молиться, все будет прекрасно, тогда почему он руку свою не возлагает на себя, чтобы самому 뭐가 그렇게 процветать? 부족한지 Чего же так не хватает? 돈만 달라고 그러거든. 돈만 Говорят 달라고. только о деньгах в 그 사람 церкви. 안수 기도 다 어디 갔어요? 자기 머리에 안수 기도하면 돈 많이 생길 텐데, 은혜 있을 텐데, 축복 있을 А 텐데. куда же рукоположение его делать? Возложил бы руку на себя, и столько бы денег появилось бы по его молитве. 안 그렇습니까? Разве не так? 사람들이 그런데 그걸 Но, 좋아한다니까요. к сожалению, людям это 목사가 нравится. 잘 된다고 Да? 얘기하고 목사가 안수 기도해 주면은요, 막 당장 무슨 복이라도 굴러 들어올 것처럼 기쁘고 마음이 평안해진다고요. Когда пастор говорит о благоденствии, когда он будет молиться с возложением рук, и кажется, что тут же вот эти все благословения тебе прибегут. 누구 책임이에요? И кто за это несет ответственность? 목사도 속였고 И пастор тебя обманул, 자기도 자기를 속인 и 거예요. ты сам себя обманывал. 자기 책임이에요. Поэтому ты отвечаешь за это. 잘못 인도한 사람도 책임이고 잘못 인도된 그 길을 가는 사람도 책임져야 되는 겁니다. Несут ответственность те, которые неправильно тебя вели, и ты был ведомый, тоже несешь ответственность за 눈 это. 뒀다가 언제 Да? 쓰게요? Тебе даны глаза, когда ты будешь 왜 눈 использовать? 줬는데요? Для чего тебе эти глаза были даны? 성경 보라고 줬어요. 성경 Чтобы ты 보라고. мог читать Библию, для этого даны были. 성경 안 보니까 그런 길을 가는 거예요. Когда не читают Библию, поэтому идут по этому пути. 자, 그래서 Поэтому 여기 22절 봅시다. 22 стих тоже посмотрим.
Разве нет бальзама в Галааде? Разве нет там врача? Отчего же нет исцеления дщери народа моего? 저기는 의사가 있는데 Мол, вот там-то есть врачи, 지금은 없어. 이 백성들은 없는 의사가 없는 а 거예요. у этого народа нет сейчас врача. 에스겔 성경 13장입니다. Иезекииль, 33 глава. 에스겔 성경 13장 Ой, извините, 13 глава Иезекииля, страница 815, 10절에서 12절입니다. с 10 по 12 стихи. 13 глава, с 10 по 12. «За то, что они вводят народ мой в заблуждение, говоря мир, тогда как нет мира, и когда он строит стену, они обмазывают ее грязью. Скажи обмазывающим стену грязью, что она упадет. Пойдет проливной дождь, и вы, каменные градины, падете, и бурный ветер разорвет ее. И вот падет стена. Тогда не скажут ли вам, где та обмазка, которую вы обмазывали?» 자, 백성들을 유혹을 해가지고 Искусили народ, 평강이 없는데 평강이 Да. 있다고 평강을 선포하는 거예요. ввели заблуждение, когда мира не было, они провозглашали, что есть мир, 담을 쌓는데 строили стену, 담이 곧 무너지게 и она 생겼어요. вот-вот должна обвалиться. 근데 하얗게 회칠을 해가지고 예쁘다 Да? 그러는 Ну и 거예요. обмазывают эту стену, да, и говорят, что как красиво. 근데 나중에 어떻게 돼요? А потом что 다 происходит? 무너져 버리잖아요. Она вся обрушится, эта стена. 여러분 Вот смотрите, 성경을 살펴보세요. вот посмотрите Библию, да, почитайте. 사도들과 선지자들 중에서 Среди апостолов, среди пророков, 사람들 귀에 달콤한 말 하는 사람 성경에서 만나 보셨습니까? были ли среди них те, как Библии, да, которые говорили бы людям сладостные слова, сладкие слова? 선지자와 사도들은 Вот пророки и апостолы, 항상 죄에서 돌이키라고 책망했어요. они всегда обличали, говорили, чтобы люди отвернулись от греха. 하나님의 심판이 가까우니까 돌이키라고 Они 얘기했어요. говорили, обратитесь к Богу, раскайтесь, ибо близок суд Божий. 근데 오늘날 보세요. Ну, сегодня посмотрите. 목사들이 강단에 서서 무슨 얘기해요? Водопасторы стоят сам вон, о чем они говорят? 달콤한 얘기해요. Они говорят сладкие слова 잘 людям. 될 것이라고 얘기해요. Они обещают, что все будет хорошо. 성경과 다른 사람들이잖아요. То есть эти люди отличаются от Библии, получается, да? 안 그렇습니까? Разве не так? 사도와 선지자들이 뭘 했는가 생각해 보면은요. Вот когда подумаешь, что же делали апостолы и пророки, 성경 다 안 읽어봐도 알아요. вот даже не читая всю Библию, уже понятно. 은혜 타령하고 축복 타령하고 다 잘 될 것이라고 얘기하는 사람들 가짜요, 가짜. Вот те люди, которые поют песни о благодати, об успехе, о процветании, это все лжеслужители. 주님 오실 때가 가깝고 심판이 Да? 가까운데 Когда 뭐가 잘 돼요? близок второе пришествие Господа, суд близок, что, о каком процветании говорить? 거짓말입니다. Это ложь. 여러분 조금만 생각해 보면 알 수 Поэтому, если 있어요. мы чуть-чуть подумаем, уже можем понять ведь, да? 마치 자기에게서 어떤 능력이 나가는 것처럼 Как будто от тебя какая-то сила исходит, 예수님의 이름을 더럽히고 Да. 예수님의 영광을 가로채고 оскверняет имя Господа, прикрывает славу Иисуса Христа. 뭐 на를 따르라는 식으로 나를 따르라는 Каким 식으로 образом, как будто следуйте только за мной. 여러분 사람들의 종이 되지 마세요. Поэтому давайте не будем становиться рабами, 목사의 слугами 종이 되지 마시라고요. людей, 신부의 종이 되지 마시라고요. пастора, священника. Не 오직 будем. 주님의 말씀을 따라가셔요. 오직 주님의 Только будем 말씀을. следовать за Словом 그 사람이 Господа. 가장 안전한 길을 가는 겁니다. Этот человек идет по самому безопасным пути. 지금 인생이 어려워도요. Пусть сейчас трудно в этой 내가 жизни. 참된 믿음을 Но 가졌다면 если у меня настоящая вера, 이 어려움 통과해야 되는 я 거예요. должен пройти через эти трудности. 잘 인내해야 되는 거예요. 주님 주님 오실 выдержать, да, 때까지. с терпением, пока не придет Господь. 주님이 우리가 고난을 받을 때에 Вот когда мы проходим через скорби, 그래 내가 그 문제 다 풀어주고 Хорошо. 다 기쁘게 해줄게. Господь не говорит тогда, что хорошо, я решу все твои проблемы, 성경 그렇게 облегчу. 안 돼 있습니다. Нет, в Библии так не написано. 내가 예수 그리스도 믿는다고 사람들이 겪는 어려움이 나를 피해 가겠습니까? От того, что я верю в Иисуса Христа, неужели я избегну вот эти трудности и скорби, да, через которые проходят люди 그런 일 обычно? 없습니다. Нет, такого не 나도 ждите. 똑같이 겪습니다. Я тоже буду проходить через это. 코로나 바이러스가 내가 그리스도인이라고 나를 피해 가겠냐 그 말이에요. Что коронавирус, да, он избежит меня от того, что я христианин. 어떻게 생각하세요? Как вы считаете? 코로나 바이러스가 그렇게 분별력이 있어가지고 Неужели- 내가 그리스도인인 거 알고 피해 갈까요? У этого коронавируса есть такая способность различать, он узнает, что я христианин и будет избегать меня. 그런 일 없어요. Нет, этого не может быть.
우리도 사람들이 겪는 어려움을 똑같이 겪는 거예요. Мы тоже проходим через все трудности, через которые проходят все люди. 주님은 그런 것이 없다고 우리에게 말한 적이 한 번도 없어요. Господь Бог ни разу не говорил нам, что у нас не будет трудностей. 그렇지만은 그 어려움 가운데 피할 길을 주시겠다고 말한 Но 거고 тем не менее Он обещает, что когда будут трудности и искушения, Он даст нам путь для облегчения. 감당할 만큼 Да? 주시겠다고 Вот 얘기하신 сколько 거예요. мы справимся, столько Он даст нам испытаний. 성경을 올바로 이해할 필요가 있습니다. Поэтому стоит правильно понимать Библию. 그래서 거짓 선지자들이 많아요. И поэтому лжепророков много. 진짜 선지자 아주 적습니다. 그거 А 아셔야 вот вы должны 됩니다. знать о том, что вот настоящих пророков очень мало. 그래서 이제 하나님이 이런 인생에게 하시는 일이 뭐예요? И поэтому Господь Бог что делает по отношению к людям, имеющим такую жизнь? 하나님은 이 어리석은 백성들을 고치고 싸매기를 원하시는 거예요. Бог хочет исцелить, врачевать, да, вот так, людей, которые находятся в вот такой ситуации. 그래서 에레미야 3장에 보면은 Поэтому Иеремии 3 главе 하나님께로 돌아오라고 권면합니다. там идет такое назидание, чтобы вернулись к Господу, 하나님이 고치신다고 얘기를 하시는 что 거예요. Бог будет исцелять. 그래서 하나님만이 고칠 수 있는 Что 겁니다. только 인생의 Бог 문제는. все наши проблемы житейские может решить только Бог. 그래서 사람을 구원하지 못하는 사람의 영혼을 구원하지 못하는 것은요. 무엇이든지 무익하고 헛된 것일 뿐이에요. И когда люди в итоге не могут помочь человеку получить спасение, что бы ни делали, все это является тщетою и бесполезным делом. 12년 동안 혈루병을 앓았던 여인이 있잖아요. Вот была женщина, которая 12 лет страдала кровотечением, да? 12회 동안 유명하다는 의사들 다 찾아가 То есть, 봤는데 получается, 낫지를 못한 в 거예요. течение 12 лет она обошла всех знаменитых врачей, но так и не исцелилась. 예수 그리스도를 만났을 때 이 문제가 Но 풀리잖아요. решила эту проблему только когда встретилась с Иисусом. 자, 어떤 사마리아인은 여행하는 중에 거기 이르렀다고 돼 И 있어요. вот написано, что вот как раз вот некоторый самарянин, проезжая, он находился в путешествии, дороги, и он нашел на него, 제사장과 레위인과 달랐어요. то есть он уже отличается от священника и левита. 그를 보고 불쌍히 То 여겼다 есть он 그랬어요. посмотрел, то есть, да, он, увидев его, жалился. 불쌍히 여긴다. 이게 하나님의 Да? 모습이에요. Жалился. Здесь мы видим облик самого Бога. 하나님이 우리를 구원을 하실 때에 Вот когда Бог спасал нас, 우리를 긍휼히 여기셔서 Он жалится над 구원하시는 нами, да, 거거든요. и спасает нас. 하나님이 죄인을 불쌍히 여기시기 때문에 구원의 역사를 일으키신 То есть 거예요. Бог пожалел вот этих грешников, да, и поэтому совершает дело 그런데 이 спасения. 사마리아인이 Но вот этот самарянин, 이 강도 만난 사람을 불쌍히 여겼다 그 увидев 말이거든요. этого попавшегося разбойника, говорит, что он жалился над ним. 여러분 인생은 Вы знаете, жизнь наша 인생 중에 내가 어떤 사람을 만나느냐 하는 문제가 매우 중요합니다. очень важно, да, вот с каким человеком мы встречаемся в этой жизни. Это очень важный вопрос. 어릴 때 나쁜 친구 만나서 인생 망가지는 사람도 적지 Ведь 않잖아요. немало людей, которые в детстве, да, встретились с нехорошим человеком, и вся его жизнь пошла наперекосяк. 이 사람은 처음에 강도 만났어요. А вот этот человек сначала попался разбойником, 거의 죽게 됐단 말이에요. едва остался живым, 그런데 자신이 가장 비참한 처지에 있을 때 이 사마리아인을 만난 и 거예요. когда он находился в самом жалком, несчастном положении, он встречается с этим добрым самарянином. 이 사람에게 의식이 조금이라도 남아 있다면 Если бы хотя бы чуть-чуть еще сознание осталось в этом человеке, 유대인들이 멸시하는 사마리아인일지라도 вот даже если это самарянин, которого презирали тогда иудеи, 생명의 문제이기 때문에 도움받기를 간절히 원했을 поскольку 거예요. касался вопрос жизни или смерти, он, наверное, искренне хотел, чтобы этот самарянин помог ему. 여러분은 인생 중에서 어떤 사람들을 만나셨습니까? Вот наша жизнь, с какими людьми мы встречались? 그것이 내 какими? 인생에 큰 영향을 미쳤을 거예요. Наверняка это оказало огромное влияние на мою жизнь. 우리 인생에서 만나야 될 가장 중요한 분이 누구죠? И кто является самым главным и важным, с кем мы должны встретиться в этой жизни? 예수 그리스도입니다. Иисус Христос. 예수님을 참으로 만난 것이 우리 인생에서 가장 복된 일이고 인생의 방향이 바뀌어버리는 Когда 거예요. по-настоящему встречаемся с Господом Иисусом, это самое благословенное в нашей жизни, и вообще наша жизнь кардинально меняется. 너희가 진심으로 나를 찾고 찾으면 만나리라. Если вы искренне будете со всем сердцем искать меня, то вы встретитесь. 나를 간절히 찾는 자는 나를 만날 것이라고 분명하게 성경은 이렇게 То есть Библия 말했습니다. говорит, что Иисус говорит о себе, кто будет искренне меня искать, непременно найдет 근데 меня. 예수님이 이스라엘에 계셨을 때에 И вот когда Иисус жил в Израиле, 예수님이 이스라엘 이곳저곳을 지나가셨는데 Иисус проходил мимо тех и других мест,
예수님을 만나지 못한 많은 사람들이 있었잖아요. Но были люди, которые так и не смогли встретиться с Иисусом, да? 우리 시대도 마찬가지예요. А ведь в наше время то же самое. 주님은 말씀을 통해서 우리를 Ведь 만나십니다. Господь сейчас встречается с нами через Слово, 그래서 да? 성경을 공부할 기회를 주시거든요. И поэтому дает нам возможность изучать Библию. 진리를 알 기회를 Да? 기회를 주신단 Он 말이에요. дает путь или способ, как можно познать истину. 성경 통해서 자기가 죄인인 것을 정확하게 깨닫고 Когда человек четко осознает через Библию, что он является 마음 грешником, 깊숙한 곳에서 진심으로 하나님의 구원을 구한다면 이 глубоко 주님이 선물로 주시는 거예요. сердцем он так хочет, чтобы Бог его спас, тогда Бог в виде дара дает ему 그래서 спасение. 인생에서 가장 중요한 문제, Поэтому сам важнейший вопрос в этой жизни. 지금 이 시대의 가장 중요한 문제가 뭐겠어요? Как вы думаете, что является самым важным вопросом в этой жизни сейчас? 너희는 내 얼굴을 찾으라. Ищите лица моего. 즉 예수님 Да? 찾으라 그 То есть 말이거든요. ищите Иисуса Христа, вот о чем речь. 시편 26편 보시죠. 26-й псалом найдем. Псалом 26. 26편. 26-й псалом, страница 579 пока. 579. 8절 8 стих. 같은데요. 너희는 내 얼굴을 찾으라. «Сердце мое говорит от Тебя, ищите лица моего, и я буду искать лица Твоего, Господи». 너희는 내 얼굴을 찾으라. Ищите лица моего. 그러면 내 마음이 주님께 말합니다. И тогда Господь говорит, сердце мое говорит, 내가 주의 얼굴을 찾나이다, 찾으리이다. и я буду искать лица Твоего, 마음이 Господи. 이렇게 된 사람을 구원해 주시는 거예요. То есть человек, Бог спасает тех людей, у которых такое сердце. 우리가 이 세상에 왜 태어났을까? Для чего я родился в этот мир? 예수님을 만나기 위해서 이 세상에 우리가 온 То 겁니다. есть мы пришли в этот мир, чтобы встретиться с Иисусом. 이렇게 말해도 전혀 지나친 Да? 말이 아니에요. Если я вот так буду говорить, это абсолютно не является преувеличением. 그래서 так? 이 죽게 된 사람을 이제 돕습니다. И вот попавшимся разбойника это самарянин помогает. 본문 34절에 보면은 34 стихе основного 가까이 текста. 가가지고 기름과 포도주를 상처에 붓고 싸맸다 그랬죠. И подойдя, то есть близко подойдя, перевязал ему раны, возливая масло и вино. 그리고 자기 짐승에 태워 주막으로 가서 돌보아 주었다 И 그랬어요. посадив его на своего осла, привез его в гостиницу и позаботился о нем. 강도 만난 이 사람은 자기 스스로 아무것도 할 수가 없어요. То есть мы видим, что попавшийся разбойником в этот момент был абсолютно беспомощным, ничего не 그러니까 мог. 그냥 아무것도 안 하고 가만히 있는 거예요. То есть он ничего не 누군가 делал. 도와주기만을 바라는 거예요. Он лежал, просто ожидал помощи чьей-то. 그래서 전적으로 자기 자신을 이 사마리아인에게 맡겨야만 되는 То 겁니다. есть полностью он должен был поручить свою жизнь вот этому самарянину. 우리가 구원받을 때도 마찬가지예요. Это было то же самое, когда мы получали спасение. 이스라엘 사람들이 홍해바다를 건널 때에 Вот когда израильтяне проходили через Черное море, 모세가 이스라엘 사람들에게 말했잖아요. Моисей же говорил израильтянам, да? 너희는 가만히 서서 하나님의 행하시는 일을 보라 Вы 그 말이에요. стойте, ничего не делайте, только смотрите, что будет делать Бог. 너희가 바가지 들고 가서 물 퍼내라고 했습니까? Что он сказал? Возьмите ведра и черпайте воду в море. 사람들이 자꾸 바가지 들고 자기가 물 퍼내려고 Да? Люди 그래요. пытаются с этим ведром сами черпать воду. 죄인이 무슨 구원할 능력이 있어요? Грешник, у него есть способность спасти 사람은 себя. 자기 구원 못해요. Человек не может себя 그러니까 спасти. 가만히 서서 하나님이 행하는 일을 봐야 되는 И 거예요. поэтому должен ничего не делать, только смотреть, что Бог сделал. 그래서 이 강도 만난 사람도 아무것도 할 수 И 없어요. поэтому этот, попавшийся разбойником, ничего не мог делать 오직 сам. 사마리아인이 그 사람에게 필요한 일을 해주는 거잖아요. И только самарянин сделал то необходимое, что ему нужно было сделать. 기름과 포도주를 상처에 붓고 싸맸다. Возливал масло и вино, перевязал ему раны. 그리고 자기 짐승에 태워서 주막으로 데려갔다 И 그랬어요. посадил на своего осла и привел в гостиницу, 이 привез. 사람이 걸을 수 있는 힘도 없는 거예요. Получается, у него даже не было сил идти пешком. Так? 주님은 우리가 죄인으로서 아주 무능력한 상태에 있을 때 주님이 하신 일이 뭐예요? И что же сделал Господь Бог, когда мы были такими беспомощными, грешниками? 십자가의 피로 우리 죄를 다 씻어주시고 Он омыл все наши грехи кровью, пролитой на 우리 кресте, 마음 가운데 성령을 주셨잖아요. и дал нам еще Духа Святого в 그래서 сердце 우리의 наше. 상처를 영혼의 상처를 낫게 한 거잖아요. И Он исцелил наши душевные раны духовные. 기름과 포도주를 부었다 그 말은 뭐냐면 예수님의 피로 우리 죄를 씻기고 선물로 성령을 주셨다는 얘기예요. Возливая масло и вино означает, что Господь Бог омыл наши грехи кровью Своей и в виде дара дал Духа Святого. 그럴 때 비로소 나음을 입는 И 겁니다. тогда впервые исцеление идет. 베드로전서 2장 1 24절입니다. Петра, 2 глава, 24 стих. 베드로전서 2장 24절. 1 Петра, 2 глава, 24 стих. 2.24, страница
174. 2 глава 1 Петра, 24 стих. «Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды. Ранами его вы исцелились». 친히 나무에 십자가에 달려서 Он сам вознес телом своим на древо. 그 몸으로 우리 죄를 담당해요. 몸으로. То есть телом своим, да, он наши грехи, 자. избавил нас от грехов. 요 구절 만났으니까 제가 한 가지 얘기 더 할게요. Вот поскольку мы сейчас читаем этот стих, я вам еще одно скажу. 우리 죄를 어디에다가요? Наши грехи он 예수님의 вознес куда? 몸에다가요. То есть вознес телом своим, да? 그러니까 예수님의 몸이 И поэтому 형벌을 받으면 되는 거잖아요. 그죠? нужно, чтобы тело Иисуса Христа было наказано. Этого достаточно, да? 이해되셨죠? Вы поняли, о чем речь? 자, 그러면은 돌아가신 예수님이 Тогда вот умерший Иисус Христос, 지옥에 갈 일이 있어요, 없어요? ему надо идти в преисподнюю или нет? В ад там. 몸으로 형벌 다 받아버렸는데 Если телом он, да, уже был наказан полностью, 지옥에 가실 이유가 없어요. тогда ему не надо идти в этот преисподний. В это. 어떤 사람들은 예수님이 Потому что некоторые, 부활하신 다음에 지옥에 говорят, 갔다고 뭐 что- 이런 얘기를 하는 사람이 있는데 ну, некоторые говорят, что он после воскресения Иисуса оказался в аду там. 성경 잘못 이해했습니다. Этот человек неправильно 그리고 прочитал Библию. 사도신경에도 지옥에 내려갔다는 그 말 성경과 다른 말입니다. И когда в апостольской символе вере тоже говорится о том, что он был преисподней, это тоже отличается от Библии. 성경에 그렇게 안 돼 То есть в 있습니다. Библии так не написано. 사도신경은 사도들이 만든 기도 아니에요. Апостольский символ веры – это не молитва, написана самими апостолами. 사도들은 그런 기도 한 적 없어요. Апостолы-то никогда не молились. 사도신경이 확정이 된 것은 6세기예요. В 6세기. VI веке распространился этот апостольский символ веры. 당시에 성경이 매우 귀했기 때문에 Дело в том, что раньше эта Библия была очень ценной. да? 성도들이 믿는 바가 무엇인지를 이 간단하게라도 표현할 필요가 있었던 거예요. Кратко, в виде тезиса, они, значит, исповедовались в своей вере. 잘못된 사람들이 И неправильно, 성경과 다른 교훈을 가르쳤기 때문에 те люди, которые неправильно знали слово Библии, 그래서 교회가 неправильно 이거를 учили, 만들어 가지고 사람들에게 외우도록 했던 거예요. они, значит, скомпоновали в этот символ веры, чтобы церкви все учили наизусть. 의도는 좋았는데 Намерение-то было хорошее. 예수님이 지옥 갔다는 말은 성경에 없는 말입니다. Но то, что там в содержании написано, 그거 что 잘못된 Иисус 거예요, был преисподней, 사도신경에서. да, в аду, это неправильно. В общем, не 왜? соответствует Библии. 나무에 달려서 몸으로 죄를 담당했다잖아요. Почему? Потому что написано, что Он вознес телом своим, да, 만약에 и грехи наши. 우리 Он. 죄값을 갚기 위해서 지옥을 갔다면은 어떻게 될까요? Вот если бы Он бы пошел в преисподнюю для того, чтобы искупить нас от грехов, тогда что было бы? 내 죄 때문에 Из-за моего греха тогда, 영원한 지옥 형벌이에요. тогда Он бы получил бы вечное наказание в 근데 аду. 세상 모든 사람의 죄를 위해서는요. Но что тогда, что означает, что Он взял на себя грех всего мира? 역시 영원한 지옥이에요. Тогда получается тоже 근데 вечный ад. 예수님이 지옥에 가가지고 며칠 있었다는 거는 죄값이 되질 않아요. 공정한 거래가 안 되는 거예요, 처음부터. Но если Иисус, допустим, оказался несколько дней преисподней, тогда это получается несправедливая сделка с самого начала, да? 맞죠? 그죠? Так ведь? 나 한 사람을 위해서도 что? 영원한 지옥인데 무슨 지옥에 내려가가지고 며칠 있어요. Да, если даже ради меня одного его бы ожидал бы вечное наказание в аду, тогда зачем ему несколько дней находиться в 그리고 преисподней? 하나님이 몸에다가 죄를 정했다고 했잖아요. И написано, 몸에다가. что Он, Господь Бог, вознес грехи наши телом своим. 그래서 몸만 형벌 받으면 되는 И 거예요. достаточно, чтобы тело было наказано. 그래서 십자가에서 돌아가시고 피 흘리고 돌아가신 거예요. 몸이 형벌을 받은 То 거예요. есть тело было наказано, поэтому Он умер на кресте, да? 이것이 성경대로 된 거예요. Вот это было как раз по Писанию. 예수님 영혼이 굳이 지옥에 갈 이유가 전혀 없는 Вообще 겁니다. душе Иисуса Христа абсолютно не нужно было идти в 지옥에 들어가 преисподнюю. 있는 사람은 이미 판결이 끝나버렸어요. Потому что оказавшиеся в аду, у них все уже вердикт, все совершен, все, 이제 они 영원한 наказаны. 게헨나로 들어가는 것만 남은 거예요. Остается только уже войти уже потом в эту вечную гиенну. 뭐 지옥에 가가지고 그 사람들한테 복음 전하면 그럼 하나님이 이렇게 이랬다 저랬다는 사람이냐고요. Вот если бы Иисус был бы действительно в аду бы и проповедовал, что у них изменилась бы судьба, да? 그거 잘못 이해한 겁니다. То есть 완전히 это 성경 잘못 읽은 полностью 거예요. неправильное понимание Библии. 자, 그래서 Поэтому 자, 나무에 달려서 채찍에 맞음으로써 너희가 나음을 입었다 그랬잖아요. далее написано, что ранами его вы исцелились. 자, 몸으로 형벌을 받았을 때 너희가 나음을 입었다는 То есть, 얘기입니다. когда он был наказан телом своим, да, вот тогда наши раны были исцелены. 실제로 나은 거예요, 실제로. Реально было исцеление. 그래서
지식으로 나은 것도 아니고 신령한 체험으로 나은 것도 아니에요. И поэтому они исцелились не с помощью каких-то знаний или каких-то духовных практик. 내가 복음을 말할 수 있다고 해도 그것이 구원받은 거 아닙니다. Если я даже могу на словами сказать о благой вести, это не значит, что я получил спасение. 어떤 사람에게는 복음의 지식일 뿐이에요. Для кого-то это будет просто знание о Евангелии. 어떤 신령한 체험을 했다고 해서 방언을 하고 병이 나았다고 해서 그것이 구원받았다는 증거 아닙니다. Или от того, что у него были какие-то духовные вот эти практики, когда он получил духовное исцеление, да, это не значит, что он получил спасение. 복음의 그 가르침이 Вот это учение благой вести, 복음의 진리가 истина евангельская. 성령의 역사로 마음속에 심기워지는 거예요. То есть она должна с помощью Духа Святого быть запечатана или отложена в сердце твоем. 복음이 나무처럼 내 마음에 심겨지는 것이 구원받는 거고 거듭나는 То есть 거예요. спасение и рождение свыше, когда благая весть, как дерево, будет посажено в моем 내가 сердце. 복음에 싹라슨 한다고 해서 구원받은 거 아닙니다. И спасение не тогда, когда я говорю, что я согласен с Евангелием. 내가 복음 말할 수 있다고 해서 그게 구원받은 거 아니라고요. Либо не спасение, когда я от того, что могу сказать, рассказать, что такое Евангелие. 제가 오늘 점심 식사 이후에 Вот после 내가 обеда 구원받은 걸 어떻게 알 수 있느냐 지난주에 이어서 한 30분 정도 В 다시 связи 얘기할 с 거예요. прошлым разом, о чем я 들어보셨으면 говорил, 좋겠어요. я хотела бы, чтобы вы остались и послушали, каковы признаки спасенного человека. 복음의 교리가 성령의 역사로 마음에 심기워져야 된다니까요. То есть я хочу сказать, что слово благой вести с помощью Духа Святого должно быть просто посажено в 그것이 моем 진짜야, сердце. 그것이 진짜. Вот это будет по-настоящему. 야고보서 1장 21절. От Иакова 1 глава 21 стих. Иакова 1:21. Назад идем. Страница 169. 21절 같이 읽어보겠습니다. 21 стих читаем вместе. «Посему, отложив всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души». 자, 여기서 중요한 게 있어요. Вот здесь есть важный пункт. 모든 더러운 것과 넘치는 악을 내어 버리고 Отложив всякую нечистоту и остаток злобы. 죄를 버리는 일이 있잖아요. То есть, когда мы бросаем грех, оставляем грех. 어떤 사람은 구원을 받았다 그러는데 옛날 죄 그대로 가지고 있으면서 Вот кто-то 복음 говорит, 믿는데요. что он получил спасение, да, но имеет те же прежние грехи, да, абсолютно их не отложив, говорит, что он верит в Евангелие. 구원 안 받은 Что он 거예요. спасен, да? Но Он 받은 거예요. это не спасенный 왜? человек. 안 버렸으니까. Почему? Потому что он не отложил, не бросил этот грех. 버리고 Нужно отложить. 영혼을 구원할 바 마음에 심긴 말씀을 온유함으로 받으라 그 И в 말이잖아요. кротости нужно принять насаждаемое слово, которое может спасти нашу душу. 성경에는 영혼을 구원할 말씀이 있어요. Потому что в Библии есть слово, которое может спасти наши души. 그 말씀을 내가 심는 것이 아니고 Не я буду насаждать это слово, да? 성령께서 그 말씀을 내 마음속에 심어준다니까요. А Духом 성령께서. Святым эти слова будут насажены в моем сердце. 그래서 성령은 복음을 마음에 심어주는 일을 하시는 И 거예요. поэтому Дух Святой делает ту работу, что вот это слово из Библии, из Евангелия, да, он насаждает наше сердце. 우리 뜨벼르도 야베류 Вот мы поем, 모이수스 да? 찬송가 있죠. Вот мы поем этот гимн «Твердая верю, мой Иисус». 원래 이게 영국 찬송이에요. 영국 Вообще 찬송. это в Англии эта песня была 근데 написана. 러시아어로 가사 гимн. 번역할 때 Но когда переводили на русский текст, 조금 아쉬운 게 있어요. вот есть один момент, сожалеешь ты. 원래 그 찬송가에는 어떻게 돼 있냐면은 Вот первоначальном, да, в первоисточнике этого гимна что-то как написано. 예수로 나의 구주 삼고 Я принимаю Иисуса Христа как моего Спасителя. 성령과 피로써 거듭나니. И я родился с помощью Духа Святого и крови Иисуса 매우 Христа. 정확한 구원 간증이에요. Насколько четко это свидетельство о 성령과 피로 спасении. 거듭난다. Что я рождаюсь свыше с помощью Духа Святого и крови 오늘 Иисуса. 강도 만난 자가 어떻게 치유받았어요? Вот 기름과 포도주로 했잖아요. Вот как этот разбойник получил исцеление? С помощью ведь как раз вот этого масла и вина. 그래서 우리 러시아 찬송도 그 부분을 좀 성령과 피로 거듭났다고 이렇게 바꿨으면 И 좋겠어요. кто-нибудь поменял бы 불분명하게 돼 текст вот 있어요. этого гимна, да, чтобы четко было сказано, что мы получили спасение с помощью Духа Святого и еще чего. 정확하게 안 돼 있어서 조금 애매해서 Ну, 바꿨으면 вот, 좋겠다. хотелось бы, чтобы на русском вот это было почетче как бы исправлено. 그래서 성령은 복음을 마음에 심어주는 겁니다. Итак, Дух Святой, Он насаждает Слово в наше сердце. 그리고 끝나는 게 아니죠.
И на этом не заканчивается, да? 짐승에 태워가지고 어디 Да? 갔어요? Что он сделал? 주막으로 데리고 Он 갔다. посадил на своего осла и 그러니까 привел куда? Гостиницу. 주막까지 가야 사는 거예요. То есть нужно было привести гостиницу, чтобы он выжил. 이 주막이 뭐예요? А гостиница что означает? 교회의 그림자예요. 교회의 Это 그림자. прообраз церкви как раз. 선한 사마리아인은 이 사람의 상처를 싸매주고 Вот этот добрый самарянин, он перевязал раны этому 짐승에 попавшемуся, 태워가지고 주막까지 데리고 간 посадил его 거예요. на осла и привел в гостиницу. 주님은 십자가에 흘리신 피와 성령으로 우리를 구원해 주셨어요. Господь Бог своей кровью пролитой на кресте и Духом Святым нас спас. 그 다음에 뒤따라오는 게 뭐예요? И за этим, что следует, 우리를 주막으로 데리고 Он 가는 거예요. приводит нас в гостиницу. 주님의 몸된 교회까지 데리고 가는 Он 겁니다. приводит церковь, являющуюся телом Христовым. 그러니까 나는 구원을 받았다 그러면서 И когда говорит, что все, я получил 나는 спасение, 기쁘다 감사하다 я так 그러면서 радуюсь, я так благодарю за это. 거듭난 사람들의 무리 가운데로 들어가지 않은 사람 있잖아요. Но не входит в число вот рожденных свыше людей в это собрание рожденных свыше, да, есть 거듭나지 такие 않은 люди. 사람이에요. Так он не получил спасения, не 성령이 없는 거예요, рожденный. 성령이 У него 없는 거. нет Духа Святого. 복음의 지식은 Да? 있는데 성령이 У него 없어요. есть только знание благой вести, а Духа Святого нет. 성령이 있다면 Вот если был бы Дух 어디로 Святой, 데리고 간다고요? 교회로 데리고 간다고. 그다 거듭난 사람들한테로 그다 데리고 뭐 간다고요. 프리비- 거기다가 놔둔다고요. куда бы он был бы приведен? В церковь, где есть рожденные свыше люди, туда бы поместил. 이것이 구원받은 사람에게 나타나는 역사거든요. Вот то действие, которое происходит с рожденными свыше 이 людьми. 주막 안에서 이제 건강이 점점 회복이 되는 И 거잖아요. вот в гостинице он постепенно восстанавливает свое здоровье. 우리도 주님의 몸된 교회 И 안에서 мы также в этой церкви, являющейся телом Христовым, 영적으로 건강해져요. мы в духовном плане оздоравливаемся 하나님의 창조해 주신 원래 형상대로 회복되는 거예요. и восстанавливается вот тот образ, который Господь Бог с самого начала нас сотворил. 증거. Доказательство. 주막으로 간 그 사람은 예수 그리스도의 형상을 점점 더 닮아갈 것이다 그 말이에요. Вот человек, который оказался в гостинице, все будет все больше уподобляться в образ Иисуса Христа. 구원받았다고 말하면서 А когда говорит, что получил спасение, 예수님을 닮아가지 않는 사람들 те люди, которые не хотят походить на образ Иисуса Христа или не походят, 뭐예요? кто они? 구원받지 않은 거예요. Не спасенные. 복음의 지식만 Да? 있는 У 거예요. них только есть знание о благой вести. 성령이 역사하지 않는 Там 거예요. нет действия Святого Духа. 그래서 Поэтому 예수 그리스도를 교회 안에서 닮아가요. и в церкви мы уподобляемся Иисусу Христу, образу Его. 왜 닮아갈까? Почему 이유가 остается 있어요. только уподобляться? Есть причина. 이 사람이 이제 떠나가면서 Вот этот человек, значит, самарянин, оставляя его, 주막 주인한테 이튿날에 데나리온 2개를 줬다 그랬어요. отъезжая, вынул 2 динария и дал содержателю 이 гостиницы. 데나리온 2개를 가지고 И вот чтобы с этой 이 사람을 помощью 돌보아 주라. он дает ему 2 динария, чтобы он позаботился об этом попавшемся разбойнике. 이 데나리온 둘로 2 динариями 이 사람을 돌보아 주었기 때문에 он действительно 건강이 회복이 되는 позаботился 거예요. о нем, да, и он восстановил свое здоровье. 이 데나리온 둘이 뭘까요? Вот 2 динария что означают? 성경이 말하고 있지 않아요. Библия не говорит об этом. 아마 Но, скорее всего, 예수님은 은혜와 진리가 충만하다고 했거든요. ведь 요한복음 1장 14절에 от Иоанна 1:14 главе написано, что Иисус полный благодати, да, 말씀이 육신이 이 слово. 되어 우리 가운데 거하심에 и Слово стало плотью, стало пребывать среди нас. 그리고 은혜와 진리가 충만하더라 И, 이렇게 돼 있단 и 말이에요. написано, что полон был благодати и истины. 그러니까 이 데나리온 2개가 뭐냐면은 주님의 은혜와 진리를 이렇게 딱 준 거예요. И 2 динария, это на самом деле, наверное, означает, да, Божий как раз благодать, Его истину, то, что Он 어디에요? дал. 어디에? Где, куда дал? 주막에 교회에다가. Содержатель гостиницы, то есть церкви 그래서 дал. 교회 안에서는 하나님의 은혜가 공급이 되도록 해놓은 거예요. И поэтому церковь поставили для чего? Чтобы мы снабжались, да, или 진리의 말씀이 선포되고 공급되도록 하나님이 정해놓은 거다 그 말이에요. подкреплялись истиной, да, Слова Божьего, да, и Его благодатью 그래서 Божьей. 우리가 말씀을 믿어서 구원받는 것처럼 Вот так же мы получаем спасение, уверовав в Слово, 믿음은 들음에서 나잖아요. а вера идет от 그럼 слышания. 믿음이 자라는 데는요. А чтобы вера росла, что 말씀은 требуется? 들음으로 해요. 계속해서. Опять нужно без конца слушать Слово. 그거를 교회에 맡겼다 그 И 말이거든요. это все поручено церкви. 거듭난 사람들 가운데 맡긴 거예요. Поручено среди людей, рожденных свыше. 자, 그리고 나서 주막 주인에게 맡겼다 И 그랬는데 дал содержателю 그럼 гостиницы. 주막 주인이 А 누구겠어요? кто подразумевается под содержателем гостиницы? 누굴까요? Как вы думаете, кто это?
교회 가운데 역사하시는 성령이죠. Это 성령. Дух Святой, действующий среди церкви. 교회 안에 성령이 계시고 В церкви есть Дух Святой, 은혜와 진리가 충만하기 때문에 поскольку здесь полно благодати и истины. 거듭난 사람들과 함께 참여만 계속 정기적으로 한다면 Если будем регулярно соучаствовать в жизни церкви вместе с рожденными 그 свыше, 사람은 점점 더 예수님을 닮아가게 돼 тогда 있어요. этот человек обречен на то, чтобы постепенно уподобляться Христу. 예수님은 겸손하고 온유하신 분이니까 Поскольку Иисус кроток и смирен, 그는 겸손하고 점점 더 온유해질 и 거예요. этот человек будет постепенно становиться кротким и смиренным. 예수님은 빛이시기 때문에 Поскольку Иисус есть свет. 그 사람은 교회 안에서 점점 더 거룩해질 거예요. И этот человек постепенно в церкви будет 그리고 освещаться. 거룩을 추구하면서 살아갈 Он 거예요. будет стремиться к этой святости и жить. 예수님은 사랑이시기 А 때문에 Иисус есть еще 그 사람은 любовь. 교회 가운데서 다른 사람을 사랑할 거예요. И этот человек будет любить других людей в 예수님을 церкви. 사랑하고 Любить Иисуса, 성경을 사랑하고 любить Библию, 주님의 교회를 사랑하고 любить церковь Господа 먼저 구원받은 형제 자매를 사랑하고 и любить братьев и сестер, получивших спасение. 거듭나지 않은 사람을 불쌍히 여겨서 그들에게 복음을 전하는 방식으로 사랑하고 Жалеть нерожденных свыше людей, чтобы проповедовать этим людям, чтобы они ожили так же. 이런 완전한 변화가 뒤따라오는 거예요. То есть за 완전한 этим 변화. должно последовать совершенное изменение. 우리가 완전하다는 것이 Я 아니라 не говорю, что мы сами совершенны. 그렇게 180도 인생의 방향이 바뀐다 그 말이에요. 모습이 Я 바뀐다 그 хочу, что 말이에요. вот облик нашей жизни, да, вот меняется на 180 градусов. Наша 우리에게서 жизнь. 그런 것을 볼 수 있을 때까지 볼 때까지 Вот пока не увидят это в нас, 나는 구원받았다 말하지 да, 마세요. я не могу сказать, что я получил спасение. 나 복음 믿으니까 구원받았다고요? Я вот верую в Евангелие, поэтому получил спасение. 복음을 믿어서 구원받는 거 맞습니다. Это верно, получаем спасение, уверовав в Евангелие. 근데 복음을 믿어서 구원받았다는 것을 어떻게 알아요? Но как я могу знать, что я получил спасение, уверовав в 이건 Евангелие? 다른 문제예요. Это уже другой вопрос немного, да? 삶이 변화하지 않으면 Если нет в жизни перемен, 삶이 변화하기 전에 Да. 먼저 마음이 바뀌지 않으면 пока нет перемен, пока сердце твое не изменилось, 거듭나지 않은 거예요. то есть ты не рожден свыше. 자, 주막 그래서 여기 또 한 가지는요. А еще одно тут. 이 사마리아인이 다시 돌아온다고 했어요. И 돌아온다. это сказал самарянин, что он вернется. Я возвращусь, он сказал, да? 그러면 돌아온다는 이분이 Тогда 누구겠습니까? кто этот, который сказал, что возвратится? 이 선한 사마리아는 바로 예수님이에요. 예수님. Самарянин добрый, это и есть как раз Иисус Христос. 다시 돌아온 사마리아인을 만나면 얼마나 기쁘겠어요. Ну и как он будет рад, этот попавшийся разбойник, если встретится опять с этим самарянином, да, когда 우리를 возвратится. 구원해 주신 주님 다시 만나면 기쁘지 않겠습니까? И то же самое, не будем ли мы рады, когда мы встретимся с Иисусом, который нас спас? 이 사람은 건강하게 되어서 사마리아인을 만나야 됐을 거예요. Этот человек должен быть стать полностью здоровым, чтобы встретиться с этим возвратившимся самарянином. 우리도 И мы тоже. 주님 부르심에 합당하게 행하다가 주님 배야 틀림없이 기쁠 거예요. Когда мы проживем достойную жизнь по призванию Господа, и когда встретимся с Ним опять, мы будем так рады, да? 주님이 화려하게 오실 때도 있어요. И когда Господь, бывает, приходит в роскошном 그런데 виде, 사마리아인처럼 초라한 모습으로 오실 때도 있는 но 거예요. бывает, как этот самарянин может прийти невзрачным, неказистом виде. 처음에 오셨을 때는 몹시 Первое 초라한 모습으로 пришествие, 왔거든요. он пришел очень в таком 그 невзрачном виде. 유대인들하고 대화하는 것 보세요. И вот посмотрите, как он общался с иудеями. 30밖에 안 됐는데 Ему было всего где-то 30 лет. 네 나이가 50이 채 안 되었는데 아브라함을 보았다고 하느냐? А про него говорили, да, что тебе нет еще и 50, а ты говоришь, что ты видел Авраама. 예수님 초라하고 볼품 없는 모습으로 오신 То 거예요. есть Иисус пришел в невзрачном, 보세요. неказистом виде. 30살밖에 안 됐는데 Смотрите. 50살로 보인다니까 얼마나 초라한 모습이에요. Всего эти 30 лет было, а его воспринимали как за 50 лет. Да сколько у него был вид 이사야 невзрачный. 성경 53장에 예언된 대로 И как есть пророчество в Исаии, 마른 땅에서 나온 줄기가 탔다. 볼품이 없었다는 흠모할 만한 게 아무것도 없다고 그랬잖아요. как сухой отросток написано, который выходит из земли, да, про Иисуса написано, насколько он имел 그런데 невзрачный 주님이 вид. 다시 오실 때는 Но когда будет второе пришествие 얼마나 Господа, 영광스러운 분인지 우리가 실제로 느낄 거예요. мы реально тогда уже почувствуем, как он во всей славе придет он. 성막은 겉보기에 아주 초라했어요. Вот то же самое скиния на внешний вид выглядела очень 초림하신 невзрачно, да? 예수님의 모습. Это же облик первого пришествия Иисуса.
그런데 성전은요. Но ведь храм 세상에서 Соломонов, 가장 영광스러운 Да. 모습이잖아요. он имел самый славный вид в этом мире. 재림하실 예수님의 모습이었던 Это 겁니다. образ Иисуса Христа второго пришествия. 자, 이제 Теперь 예수님 이 비유의 결론을 내리는 거예요. Теперь Иисус делает вывод насчет этой притчи. 36절에 보면은 В 36 네 стихе. 의견에는 이 세 사람 중에 누가 강도 만난 자의 이웃이 되겠느냐? Кто из этих троих думает, что был ближний 이 попавшимся 사람이 разбойником? 내가 무엇을 하여야 영생을 얻으리이까? Вот когда этот человек задал вопрос, что я должен делать, 그 чтобы 다음에 두 унаследовать 번째 질문이 뭐예요? жизнь вечную, второй 내 вопрос, 이웃이 누구냐고 물었단 말이에요. когда он спросил, чтобы оправдать себя, он спросил, а кто мой ближний? 예수님이 И тогда Иисус 물었습니다. спрашивает его, 비유를 말씀하시고 после того, как 이 셋 завершил. 중에 누가 강도 притчу. 만난 자의 이웃이겠느냐? Хорошо, кто из этих троих думает, что был ближний попавшимся 이 разбойником? 율법사의 위선적인 태도 좀 보세요. Вот посмотрите, вот это лицемерное отношение этого книжника. 뭐라고 얘기했어요? Что он сказал? 사마리아인입니다. 그러면 되잖아요. Вот можно было сказать, самарянин, да? Вот 근데 그렇게 четко. 말 안 했죠. Но вместо этого он говорит, 자비를 베푼 자니이다. оказавший ему милость. 왜? 이 Почему? 사람 마음에 뭐가 있어요? Потому что было в сердце у этого человека? 사마리아인은 유대인과 이방인이 혼혈 민족이거든요. 그래서 아주 더럽게 Ведь самаряне 취급받았어요. это были 유대인들에게. люди смешанных кровей, да, от иудеев и язычников, поэтому иудеи презренно относились к 유대인은 ним. 사마리아인과 아주 부딪혀서 말도 대화도 안 해, 인사도 안 То есть 나눠요. иудеи тогда ни в коем случае не встречались с этими самарянами, вообще не разговаривали с ними. 갈릴리 저기 И чтобы 남쪽 예루살렘에서 북쪽 갈릴리 가려 그러면은요. с юга Иерусалима попасть на север Галилею, 사마리아를 Да. 통과해야 직행 가장 짧은 самый 길인데 такой краткий путь был прямой, да, нужно было пройти через Самарию. 유대인들은 그렇게 길 안 다녀요. Но иудеи так 왜? не ходили. 거기는 더러운 곳이에요. Почему? Там же грязное место. 사마리아인들이 살기 때문에. Потому что самаряне 그래서 там живут. 요단강 건너가지고 И вот 빙 돌아가지고 переходили Иордан, 갈릴리까지 в 가거든요. обход они попадали в Галилею. 그러니까 이 사람이 지금 뭐냐면 자비를 베푼 자이다. 왜 이렇게 И 말했어요? когда он, вот почему этот человек сказал, книжник говорит, что оказавший ему милость. 사마리아인이다라고 말해야 맞는 거거든요. Ведь правильно 근데 можно было 그 сказать 단어조차 입에 올리기 싫은 거예요. самарянин, он даже не хотел произносить вслух, да, вот это слово самарянин. Поэтому сказал так. 사마리아인이 И этот самарянин, 즉 자비를 베푼 자가 사마리아인이잖아요. то есть этот самарянин как раз оказал ему 이 милость. 사람이 이웃이에요. 이웃. И этот человек является ближним. 이웃이 누구라고요? Итак, ближний кто это? 예수 그리스도라고요. Иисус Христос получается. 그러니까 Поэтому 참된 이웃인 настоящий ближний, 나를 믿으라. он говорит, веруй в меня, 그래야 영생을 얻는다는 권면인 거 이 비유가. и тогда ты будешь иметь жизнь вечную. Вот такое назидание данной притчи. 이해되셨어요? Вы поняли, да? 처음 질문에서 이미 나와 있어요. То что уже этот ответ мы видим в 뭘 первом 해야 вопросе. 영생을 얻습니까? Что делать, чтобы унаследовать жизнь 예수님 вечную? 뭐라고 했어요? И что Иисус говорит? 너의 참된 이웃을 만나야 영생을 얻는다는 Он 거예요. говорит, что ты будешь иметь жизнь вечную, когда встретишься с 즉 настоящим 예수 ближним. 그리스도를 만나야만 거듭나게 되는 То 거예요. есть, когда встретишься с Иисусом Христом, родишься свыше. 성경에 우리는 계시된 그 예수 그리스도를 만나는 거예요. То есть мы встречаемся с Иисусом Христом, который явлен как раз в Библии, открыт. 내가 바로 네 이웃이다 그 말이거든요 지금. То есть Иисус говорит, что я и есть твой 근데 ближний. 이 사람 Но этот человек, 마음이 잘못돼가지고 못 у 알아차려요. него неправильное сердце, он не может догадаться. 그래서 가서 너도 이와 같이 하라 И он 그랬잖아요. говорит, иди и поступай так же. Иисус сказал ему. 뭔 얘기예요? То есть, о чем идет речь? 너도 이 Что и ты, 사마리아인처럼 어려운 사람 도와라. имеется ли в виду это, что ты, как это самарянин, помогай нуждающимся людям? 선행을 하라는 겁니까? 자비를 베풀라는 겁니까? Твори добро, либо совершай милость. 놀랍게도 많은 사람들이 Удивительно, 이렇게 но 결론을 내린다고 착하게 многие 살라는 люди, 쪽으로. да, выносят такое заключение. Живи добропорядочной жизнью, твори добро. 이 본문 들먹이면서 도덕적인 결론을 То есть, 내려버려요. упоминая вот эту данную притчу, да, делал какой-то моральный вывод, заключение. 아닙니다. Но ведь нет. 네가 먼저 참된 이웃을 만나서 거듭난 다음에 Ты должен сначала встретиться с настоящим ближним, родиться свыше. 너도 죽은 영혼들을 이 다른 때- 사람들에게 가서 Иди, помогай другим людям, видишь, 복음을 погибающие 전해서 души. 그들을 살려내라 그 말이거든요. Благовествуй им, чтобы нужно спасти их, да? 그래서 복음이 있음으로 사람들을 거듭나도록 도우라는 말인 거예요. То есть, имея вот эту благую весть, ты должен помочь другим людям, чтобы они родились свыше. 네가 제2의 사마리아인, 제3마리아의
제3의 사마리아인이 되라는 То 말이에요. есть имеется в виду, что ты стань вторым, третьим самарянином этим. 그래서 선한 사마리아인이 되어가지고 다른 사람을 도와야 된다는 얘기, Итак, 구원받도록 도와야 된다는 стать 얘기입니다. добрым самарянином и помочь другим людям получить спасение. 그래야 도움받는 인생에서 도움을 주는 인생으로 바뀌는 거예요. Когда тебе помогли, теперь ты будешь помогать другим людям. Вот такая 우리 жизнь. 주변 한번 돌아보세요. Вот оглянитесь на свое окружение, 내 집에, посмотрите. 내 가정에, В моей семье, в моем доме, 내 직장에, на работе у меня, 내 주변에 вокруг моем окружении. 강도 만나서 거의 죽게 된 사람들이 아주 무지무지하게 많잖아요. Сколько много людей, подобно вот этому попавшимся разбойникам. 사망과 Да? 지옥에 떨어지는 사람, 이 사람들 어떻게 해야 돼요? Что людям делать с людьми, которые идут в смерть, в этот ад? 우리는 둘 중에 하나를 선택해야 То есть 되는 у 거예요. нас есть выбор, один из двух. 나는 제사장과 레위인이 될 것이냐, Либо я стану как этот священник и левит, 아니면 사마리아인처럼 될 것이냐. либо стану как этот добрый самарянин. 게하시 있잖아요. Вот Гиези был, да? 엘리사의 그 Слуга 시중. Елисея. 그래서 수넴 여인의 아들이 죽었을 И 때에 когда умер сын санаминтянки, 엘리사가 지팡이 주면서 Елисей дает посох 그 아이한테 아이를 네? 고치라고 했지, 살리라고 했잖아요. и дал поручение этому Гиези идти и исцелить этого, 게하시가 어떻게 했어요? оживить этого ребенка. 지팡이 그냥 얘 몸 위에다 딱 Гиези 올려놓고 что делал? Вот этот посох он приложил на лицо этого мальчика, 안 ребенка. 살아나는 거예요, 아이가. А ребенок не оживает. 어이, 엘리사 말대로 했는데 왜 안 А что это он 살아나요? не оживает? Я же сделал по словам Елисея. 마음이 빠졌어요. То есть у 마음. него сердце не было вложено в это, 근데 да? 엘리야가 와가지고 어떻게 해요? Но когда Елисей сам пришел, что он сделал? 그 지팡이뿐만 아니라 Помимо этого посоха, 아이 몸 위에 탁 он просто 엎드리잖아요. распростерся, да, над этим телом 눈과 ребенка. 몸과 발 모든 걸 똑같이 포개고 Вот точно так столкнулись глаза в глаза, руки, там, грудь, ноги, и все. 하나님께 기도할 때 Распростерся. 살아나잖아요. И когда он искренне помолился Богу, ребенок ожил. 우리는 사람 살리는 것에 관심 있잖아요. Вот мы тоже заинтересованы спасать жизни людей, да, 영혼 духовно. 건지기 위해서 Чтобы спасать души 우리 힘 их, 써야 돼요. мы должны прилагать усилия. 우리 목표는 부활입니다. 부활. Ведь наша цель – это воскресение. 우리가 전하는 복음의 진리가 Вот истина наше благовествование, 엘리야의 지팡이와 같은 거예요. она похожа вот это на посох Елисея. 우리 손에 들고 있어요. Мы держим это в руках. 근데 엘리야처럼 온 마음을 다해야 살아나는 거예요. Но ребенок живет только тогда, как приложив все сердце, как Елисей это сделал. 집회 참석하세요. 대충 툭 한마디 던져가지고 그 사람이 오리라고 생각 안 하시죠? Мы же не думаем так, что вот так небрежно кинули слово, да, человеку и говорят, приходи на наш библейский семинар, и этот человек придет. SMS로 문자 하나 보낸다고 해서 그 사람이 올 거라고 생각 안 하시죠? Мы же не думаем так, что если просто смс отправили и пригласили его, что этот человек придет. Так? 기도만 하고 있습니까? Либо только мы молимся и все. 게하시처럼 하는 거예요. А 게하시처럼. вот тогда поступаем, как этот Гиези. 마음이 가지 않고 있는 거잖아요. Сердца-то нет там. 영혼을 건지기 위해서는 Чтобы спасти души людские, 수고하고 땀 흘리고 희생해야 되는 거예요. там требуется труд, пот и жертвы наши. 그런 수고와 희생 없이 영혼이 살아난 법은 없습니다. Нету такого, чтобы мы могли помочь спасти души, чтобы не было без включения нашего труда, пота, жертвы. 가서 너도 이와 같이 하라. Когда сказал, иди, поступай так же. 이 말씀은 지금까지도 우리 그리스도인 마음속에서 계속 울려 퍼지는 То 말씀인 есть 거예요. эти слова без конца не звучат в сердцах нас, христиан, да, и 그래서 они идут дальше. 오늘 설교 제목도 가서 너도 이와 같이 하라고 И 제가 이렇게 поэтому я как 정해놨어요. раз определил тему сегодняшней проповеди, да, иди, поступай так же. 러시아에는 세계적으로 유명하고 존경받는 문학가들이 많잖아요. Вот в истории, то есть в России очень много вот этих самых известных, знаменитых в мире литераторов. Да? 그 중에 대표적인 사람이 И яркий 톨스토이라고 할 수 있을 пример, 거예요. можем сказать, представитель – это Лев Толстой. 톨스토이가 세 가지 질문을 던져요. И вот Толстой задает 3 вопроса. 이 세상에서 가장 중요한 시간은 언제인가? В этой жизни самое драгоценное время когда? 언제죠? Какое время является самым драгоценным в этой жизни? 지금. Когда? Это сейчас. Сейчас. 이 세상에서 가장 중요한 사람은 누구인가? Кто является самым важным человеком в этой жизни для 나 тебя? 빼고 누가 제일 중요해? Кроме меня, кто является самым важным в этой жизни? 지금 내가 만나고 있는 사람이죠. Это человек, с которым я сейчас встречаюсь. Вот. 이 세상에서 가장 중요한 일은 뭐예요? А самое важное дело в этой жизни какое? 지금 내가 만난 사람에게 선행을 베푸는 거예요. Тот человек, которому я сейчас, да,
совершаю добро, благо. 그러니까 당신이 날마다 만나는 사람에게 선을 행해야 된다고 톨스토이가 И 말했어요. поэтому и Толстой делает вывод, что ты должен всегда совершать добро тем людям, с которыми ты каждодневно встречаешься. 톨스토이도 정통 그 프라바슬라비가 아니거든요. Мы знаем, что Толстой не является ярким представителем именно традиционно православия, да? 근데 Но тем не 선행을 менее, 강조하는 사람이에요. он подчеркивал важность добрых дел. 잘 모르겠는데 Я вот точно не знаю, 그걸로 미루어 봐서는 구원받지 않은 사람 но 같아요. если вот упоминать, если посмотреть на это, да, он не спасенный 자기 был. 재산을 다 Вот 내놓았을지라도 даже несмотря на то, что он разделил все свои состояния имения, 오히려 구원받은 쪽에 가까운 거는 다스토옙스키예요. но более близок к спасению как раз именно Федор Достоевский. 보통 다스토옙스키는 구원받았다고 사람들이 Обычно люди 평가하거든요. дают оценку Достоевскому, что он был спасенным. 톨스토이는 거기까지 이르지 Но 못했어요. Толстой, к сожалению, до этого не дошел. 선행을 강조를 하고 있는 거예요. Он 선행을. подчеркивал важность добрых дел. 근데 Но, 여기서 배울 게 있어요. но чему можем научиться тут? 그의 질문과 답이 정확하다는 거예요. То, что его вопросы и ответы были четкими, 지금이 правильными. 중요하고 Что сейчас, нынешний 지금 내 момент 앞에 있는 사람이 важен, 중요하고 и важен человек, который передо мной сейчас. 우리는 그 사람에게 어떤 형태로 선을 행해야 됩니까? А мы теперь каким образом должны совершать благо или добро этому человеку? 복음을 전하는 형태로 Когда 선을 мы 행해야 되는 거예요. проповедуем ему Евангелие, благую весть. 그렇게 생각하면 톨스토이의 말이 우리에게 큰 Да? 교훈이 됩니다. Если вот так будем рассуждать, тогда вот эти слова Толстого будут полезными для нас. 스코틀랜드에 전도할 때에 Вот когда было проповедование в Шотландии, 12사람이 간 거예요. туда 스코틀랜드. отправились в Шотландии 12 человек. 그중에 대표가 콜룸바라는 사람이 대표거든요. И 콜룸바. там был как раз представителем Колумба был. 이 사람들이 Колумба. 스코틀랜드에 딱 도착한 다음에 После того, как эти люди прибыли в Шотландию, 배를 완전히 불태우고 они 돌아갈 вот 길이 тот 없어요. корабль, на который прибыли, полностью сожгли, чтобы не было шанса вернуться. 이 땅에 죽을 때까지 Что 복음 мы будем 전하겠다 그만 돌아가지 ценой 않겠다 그 жизни 말이거든요. здесь благовествовать, мы не возвратимся. Вот такое было решение. 사실인지 아닌지 제가 알지 못하는데 책에서 이런 글을 읽었어요. Но я не знаю, это насколько правда или нет, но читал в одной книге. 믿음이 아주 좋은 사업가가 있었는데 Вот был один бизнесмен с прекрасной верой. 불행하게도 자동차 사고가 나가지고 К несчастью, 병원에 он 입원했어요. попал в автомобильную аварию и оказался при смерти в больнице. 의사가 앞으로 2-3시간 후면은 죽을 거라고 얘기합니다. И врач говорит, что там вам осталось жить всего 2-3 часа. 그래서 가족들을 전부 불러달라 И он 그랬어요. сказал, тогда он попросил привести всех членов семьи. 아내에게 말합니다. И обращаясь к жене, он говорит: 굿나잇. спокойной ночи. 나는 당신의 사랑을 기억하고 있어. Я помню твою любовь ко мне. 지금 나는 당신이 내 신부가 될 때보다 당신을 더 사랑하고 Я люблю сейчас тебя больше, чем когда ты была моей невестой. 그날 아침에 다시 만납시다. И давай потом утром мы встретимся. Good night, 그랬어요. И говорит: спокойной ночи. 큰딸에게 말합니다. Старшей дочери говорит: 굿나잇. спокойной ночи. 너는 우리의 첫 번째 딸이었다. Ты же была первенцей моей семьи, первой 네가 우리에게 дочерью. 얼마나 큰 기쁨이 되었는지 모른다. Ты просто не представляешь, какой ты большой радости была в нашей 게다가 семье. 너는 신실한 그리스도인이구나. А тем более ты такая верная христианка. 딸아, 굿나잇. Поэтому, дочь, спокойной ночи. 큰아들에게 말합니다. Обращаясь к старшему сыну, говорит: 아들아, 굿나잇. сын, спокойной ночи. 네가 우리 집에 태어난 것은 큰 축복이었다. Это было большое благословение, что ты родился в нашей семье. 너는 내가 믿고 있는 그 하나님을 사랑하는구나. Потому что я вижу, что ты любишь того Бога, которого я верую. 굿나잇 И 그랬어요. спокойной ночи, он сказал. 둘째 딸에게도 굿나잇 И 했어요. второй дочери тоже сказал, пожелал спокойной 아빠는 ночи. 네가 구원받는 것을 보고 너무 기뻤다. Что папа так радовался, когда видел, что ты получил спасение. 굿나잇. Спокойной ночи. 근데 둘째 아들은요. И вот второй сын. 매우 훌륭하고 장래가 아주 그 촉망되는 Он 미래가 был- 보장되는 아주 똑똑한 Он 청년이었어요. был очень умный, у него была большая перспектива, такая, многообещающий был сын. И 나는 너한테 최선을 다했다. вот я сделал все возможное от себя для тебя, он говорит, 너는 отец. 넓은 길을 택했구나. Но ты выбрал широкий 너는 путь. 주님의 음성에 귀를 기울이려고 하지를 И ты не 않는구나. преклонял ухо к словам Господа нашего. 그럴지라도 나는 너를 사랑한다. Но тем не менее, я же люблю тебя. 뭐라고 И 인사했을까요? как вы думаете, как он попрощался с ним? 굿바이. Он сказал: прощай, 다스비다냐예요. до свидания. 아들이 И тогда сын: 왜 나한테는 굿바이라고 а 얘기하는 почему 거냐고 ты мне говоришь эти слова, типа до свидания, прощай, а
다른 사람들은 그날 아침에 другим- 다 만날 수 있는데 Ты сказал, что с другими ты встретишься на следующий день утром. 너는 с 만날 수가 другими. 없기 때문에 굿바이라고 인사한 А, 거란다. я сказал, потому что я смогу с другими встретиться на следующий день утром, а с тобой я не смогу встретиться, поэтому говорю прощай. 이 둘째 아들이 충격받은 거예요. И это второй сын был шокирован. 아버지 앞에 무릎을 딱 Он 꿇고 преклонил колени перед отцом. 자기 죄를 용서를 빌고 И 그리스도를 попросил 받아들이겠다고 말해요. прощение, да, за свои грехи, да, и сказал, что он примет Иисуса Христа в сердце. 네가 진심으로 하는 말이냐? Ты искренне так говоришь. 하나님께서 알고 계실 겁니다. Ну, Бог же все знает, Он видит. 그렇다면 하나님이 너를 Ну, 구원하시겠구나. тогда Господь спасет тебя. 그러면 이제 굿바이가 아니고 너도 И 굿나잇, тогда не прощай, тебе скажу тоже спокойной ночи. 굿나잇 이렇게 했다는 거예요. Good night, спокойной ночи, он сказал. 이런 이야기가 있어요. То есть такой рассказ. 여러분 가족 Смотрите, 안에서 굿나잇 할 사람도 있고 굿바이 할 사람도 있을 наверняка в 거예요. наших семьях есть те люди, которым можем сказать спокойной ночи, а кому-то сказать прощай. 우리가 Да? 살아있는 날 То 동안에 есть пока мы живы на этой земле, 굿바이 해야 될 사람을 남겨두면 안 되겠지요? нельзя оставлять тех людей, которым можно сказать прощай, да? Как вы думаете? 질문 두 개를 기억을 해보세요. Давайте запомним вот эти два вопроса. 그리고 명령 하나를 기억해 И 보세요. одно повеление еще запомним. 내가 무엇을 하여야 영생을 얻으리이까? Что я должен делать, чтобы унаследовать жизнь 누가 вечную? 강도 만난 자의 이웃이 되겠느냐? Кто является ближним попавшимся разбойником? 너도 이와 같이 하라. Иди, и ты поступай так же. 자, 먼저 거듭난 다음에 То есть после того, как мы родились свыше, 평소에는 개인적으로 전도하고 обычно в своей жизни мы проповедуем один на один кому-то, 또 전도 집회 때는 а во время библейских семинаров 공동체로 전도하는 거예요. идет, значит, общее такое благовествование. 이것이 너도 가서 이와 같이 하라는 말인 겁니다. Вот эти и есть слова, которые говорят, иди, ты поступай так же. 하나님이 우리에게 은혜를 주셔서 구원하셨고 교회 가운데 Ведь 두셨습니다. Бог дал нам благодать, Он спас нас и поместил в церкви. 우리도 이와 같이 할 기회를 우리에게 주신 거예요. Тем самым Бог дал нам шанс, чтобы мы 이거 также 놓치면 안 됩니다. поступали, да, и поэтому нельзя упускать этот шанс, возможность. 와서 말씀 못 들을 상황 되면 Если у нас нет такой как бы возможности прийти и слушать Слово Божие, 그러면 가야지요 우리가. тогда, если тот человек не может прийти, тогда мы сами должны пойти к нему, так ведь? 아무리 완고한 사람도 Даже самый упрямый человек, упертый, 그 집으로 그리스도인들이 갔을 때는요. когда христиане приходят к нему домой, 주님이 함께 가는 거니까 ведь же Бог с нами приходит, да? 마음의 문이 열리도록 돼 있어요. И обязательно человек, 일반적으로 как правило, сердце этого человека открывается, дверь сердца. 데려오는 거 잘하는 건데 Это хорошо, что когда вы приводите сюда. 도저히 안 오는 사람, 못 올 Но 사람은요. если человек, который не хочет и не может прийти, 두세 사람이 да, 가면 тогда 되는 нужно 거예요. 2-3 человека 가서 пойти к нему. 두들겨야 열릴 거 아니에요. Нужно стучать, и тогда он откроет. 자기 혼자 힘쓰고 애쓴다고 그 문제가 Да. 안 풀리잖아요. А когда человек сам пытается решить эту проблему, а проблема не решается, это 1년, 3년, 5년, 10년 해도 Да. 안 풀리잖아요. 그 문제가. год, 5, 10 лет проходит, а проблема не решается. 그러면 방법이 잘못됐다는 거거든요. Тогда получается, что-то ты не тот путь выбрал, не правильный способ. 그래서 Поэтому, 함께 전도하는 것이 복음 전환, 복음의 역사가 일어나는데 아주 중요한 거예요. 아주 поэтому 중요한 очень важно, когда совместно, да, участвуют в деле благовествования, тогда действительно может произойти 근데 спасение. 우리가 스스로 마음이 좁아져서 Но когда мы сами такие узколобые бываем, да, вот 누구는, узкая душа у нас, 누구는 안 들을 거야. и мы сразу выносим вердикт, что вряд ли этот человек будет слушать. 들을지 안 들을지 어떻게 알아요? Откуда мы знаем, услышит он или нет? 두들겨 보지도 않고. Вы же даже не стучались. Так? 두들겨 보면 들을 사람인지 안 들을 사람인지 알아요. Но когда постучим, тогда мы можем узнать, этот человек будет слушать, не будет 아, слушать. 혼자 해서 안 깨지면 Если мы, допустим, сами делаем, но человек не 여러 разбивается, 사람이 함께 두들기면 да, 깨지겠죠. и когда будет несколько человек стучать, вот это всегда разобьется сердце. 주님이 함께 가시면은 그 마음 깨지게 돼 있어요. Когда Господь вместе с нами пойдет, то сердце этого человека разобьется. 여러분 혼자 힘쓰지 마세요. Поэтому не пытайтесь сами что-то от них принимать усилия, да? 여러 가지 방법을 동원해서 Привлекайте разные методы и способы. 할 수 있는 모든 것들을 다 해보고 Привлекайте все, что возможно.
그래도 안 되면 Но если после этого не получится, 그때는 하나님 손에 맡기세요. и тогда поручите в руки Бога. 그런데 최선을 다하지 않고는 Но когда не прилагали никаких усилий, 하나님의 오른손이 일하리라고 생각하지 마세요. не думайте, что правая рука или десница Божия будет одна работа. 여러분 저절로 구원받는 사람 없습니다. Нет такого человека, который бы само собой, как само собой разумеющийся, получил спасение. 교회를 100년을 다녀도요. Вот даже 100 лет будет ходить в церковь. 교회에서 명확하게 당신이 거듭나야 된다고 말하지 않으면 거듭나지 않습니다. Но если в этой церкви никогда ему четко не скажут, что ты должен родиться свыше, этот человек не родится. 저 같은 경우도 마찬가지예요. Это в моем случае было то же самое. 35년 동안 천주교 신자였는데 35 лет я был католиком. 아무도 저에게 구원받아야 된다고 никто. 말한 사람 없었어요. Не было. Никто не говорил мне, что я должен получить спасение. 그런데 내가 구원받아야 되는 거 어떻게 알아요? И как я мог узнать, что я должен получить спасение? 천주교 교리는 제가 다 알았는데 Я знала о всех учениях католицизма, 직접적으로 개인적으로 저를 잡고 거듭나야 된다고 말을 아무도 안 했단 말이에요. но никто мне не сказал, лично подошел ко мне, взял меня, да, и сказал, что ты должен получить спасение. 그러면 자기 필요를 모르는 거예요. И тогда человек не знает об этой необходимости. 신학교의 신학 박사 교수님들도 저한테 잡고 거듭나야 된다고 말하지 않았어요. И даже профессора духовной семинарии, да, католической, не говорили мне, что я должен получить спасение. 성경을 Вот Библию 학문적으로 지식적으로 가르쳐 줬단 말이에요. преподавали как науку, как знание 그러니까 только. 제가 성경 다 알고 있었는데도 И вроде бы я всю Библию знал тогда. 예수님도 알았는데 И знал об Иисусе. 하나님도 믿었는데 И веровал в Бога. 착한 일도 많이 했는데 Столько добрых дел совершал. 딱 손에 쥐어준 적이 없어요. 아무도 구원받아야 Но 된다고. никто мне в руки не дал, что вот эту необходимость что, получения спасения. 구원 못 받는 거예요. 그래서 Поэтому в итоге я не мог получить спасение. тогда. 자기 영혼의 문제 가볍게 생각하지 마세요. И поэтому давайте легкомысленно, небрежно относиться к вопросу спасения души 누구든지 своей. 이 교회에 한번 발을 들였다면 Если кто-то переступил хоть однажды порог этой церкви, 거듭나야 된다는 필요성을 좀 알았으면 좋겠어요. хотелось бы, чтобы он знал о необходимости рождения свыше. 그리고 사는 날 동안에 반드시 구원받기를 И я 원합니다. так желаю, что пока он жив на этой земле, непременно получил спасение. 우리가 연약하고 능력 없지만 Пусть мы немощны, у нас нет своей способности, силы. 우리가 입 다물면 구원받지 못합니다. Но 사람들이. если мы замолчим, тогда люди не могут получить спасение. Не 주님이 우리를 смогут. 구원한 것은 우리를 통해서 다른 사람 구원하기 위한 목적도 있어요. Ведь для чего Господь Бог спас нас? Чтобы через нас какие-то другие люди получили спасение. В этом была цель. 교회 사람 수 많으면 뭐 할 거예요? И что толку будет огромная толпа только 교회 в церкви? 시스템이 좋으면 뭐 할 거예요? Что толку, если хорошая система в 교회 церкви? 건물이 좋으면 뭐 할 Или 거예요? здание церкви будет прекрасно? 한 Что 영혼이 толку? 거듭나는 일이 없으면 Да? 그게 무슨 Если ни 소용이냐고요. одна душа не спасается, все это какое имеет значение? 주님 그런 거 원치 않습니다. Это не угодно Богу. 그래서 너희도 이와 같이 Поэтому 하라. и вы, и ты поступай так 이 же. 말씀 조금 마음에 새기고 Хотелось бы, чтобы эти слова запечатались в ваших сердцах. 우리 이달 28일부터 시작되는 이거- 전도 집회 Вот этот библейский семинар, начинающийся 28 мая. 이때는 함께 복음 전하는 때니까 Помните о том, что мы вместе все соучаствуем в благовествовании. 교회에서 교회 가는 가장 중요한 일이니까 Это самое важное дело в церкви. 미리 시간 내셔서 Поэтому 참여하시고 заранее запланируйте время, 그래서 участвуйте. 우리 안에서 사람이 구원받는 일을 끝까지 우리는 봐야만 되는 거예요. То есть мы до конца должны стать свидетелем, увидеть, что вот человек получил спасение в нашей церкви. 이해되셨죠? Вы поняли? 예, 여기까지 오늘 На 말씀드릴게요. этом все сегодня. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 저희를 구속하시고 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, за искупление, сделал нас причастниками Церкви Твоей Божией, являющейся телом Христовым. 때를 얻든지 못 얻든지 말씀을 전파하라고 주님이 И Ты, 말씀하셨습니다. Господь, сказал, проповедуйте во время и не во время. 이 교회가 복음을 전하는 최일선에 서서 주님께 나아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Помоги, Господь, чтобы эта церковь в этом деле стояла в первых рядах и шла к Тебе, Господь. 우리 가운데에 구원받는 역사가 끊이지 아니하도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы в нашей церкви не прекращалось дело спасения людей. 이번 집회를 통해서도 주님이 예비한 사람들 구원 얻을 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Господь Бог, приготовь людей, которым нужно получить спасение через этот библейский семинар. 이를 위해서 함께 기도하고 함께 땀 흘리도록 우리의 마음을 주장해 И 주시옵소서. дай, Господь, чтобы мы могли подготовиться сердце, чтобы вместе могли сотрудничать в этом деле и проливали вместе пот.
우리를 구속하시고 부활하신 주 Во имя 예수님 искупившего 이름으로 нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву.